जय श्री श्री गुरु गुरांग गंधर्वी के गिरिधारी राधा ललित माधव जो की जय धर्मन बिहारी राधा विनोद बिहारी राधा नयन बिहारी जो की जय गोविंद गोपीनाथ मदन महान जो की जय राधा दामोदर श्याम सुंदर गोकुल नंद राधा रमन जो की जय कृष्ण बलराम महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद गौरगोविंद महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति जीवन जनार्दन गोस्वामी महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति प्रमोद पुरी महाराज की जय भक्ति रक्षक श्रीदार गोस्वामी महाराज की जय कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर शिल प्रभुपाद की जय निखिल कृष्ण विष्णु पाद स्तोत्र सत्य शिल गुरु किशोर दास बुजी महाराज की जय सच्चिदानंद श्रील भक्ति विनोद ठाकुर की जय वैष्णव सरोभाम श्रील जगन्नाथ दास भुजी महाराज की जय श्री रूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्री जीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ सद्गु स्वयं प्रभु की जय स्वरूप दामोदर हरमानंद डी श्री गौर परिषद वृंद की जय नमाचार्य श्रील हरिदास ठाकुर की जय प्रेम से कौ श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदी श्री गौर भक्त वृंद की जय नवद्वीप मंडल की जय व्रज मंडल की जय क्षेत्र मंडल की जय त्रिभुवन मंगल श्री हरि नाम संकीर्तन की जय चार संप्रदाय चराचार्य चरधाम की जय अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय समग्र गौर भक्त वृंद की जय निताय गौर प्रेमानंदे हरि अज्ञानतिमिरांधस्य ज्ञानांजनशलाकय चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः वाञ्छकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पवनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः आनन्दलीलमय विग्रहाय मवदीव च विसुन्दराय तस्मै महते मनसाप्रदाय कृपाय चन्द्राय नमो नमस्ते नित्यानंद नमस्तुभ्यं प्रेमानंद प्रदायिने कलह कल्मषनाशाय जन्मवपतये नमः अजनुलांबित भुजो कनक वदातु संकीर्तनाय कपितरो कमलायताक्ष विश्वंभरो द्विजवरो जगधर्मपालो वंदे जगत्प्रियाकरो करुणावतारो कलौ कनक जलद गात्र नील शौनभज नेत्रो मृगमद वरभाल मालति कुंडमाल तुरतरलतरुणवेश नीलपीतंबरेश स्मरणिभृतनिकुञ्जे राधिका कृष्णचन्द्रो तवैवस्मि तवैवस्मि न जीवमि त्वया विना इति विज्ञाय राधे त्वं नय मां चरणान्तिके वंदे गुरुपदाद्वंद्वं भक्तवृंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणाभुजं गोपीजनसमायुक्तं वृंदावनमनोहरं श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे Прежде всего, мое бесчисленное дандавата пранама лотосным стопам Шила Гурудева, Нитилила Правишта, Ом Вишну Пада Стутра Сата Шишимад Бхактивиданта Нараяна Госвами Мараджа, всем ачарьям Рупануга Гуру Варги, всем дорогим преданным гостям здесь в Уфе, с Новым Годом всех, дандавата пранамы. Также слушателям, зрителям в прямом эфире, аж 20 компьютеров у нас. Бактом сышлет у вас, мана дандаваты пранамы, с бактом с польским, мое дандаваты пранамы. Все на месте. Итак, сегодня мы завершаем цикл вечерних лекций. Да? Мы читали Вриндавана Махимамриту Шилы Вишванатчакра, простите, Шилы Прабхадананды Сарасвати Пада. Также мы говорили два вечера о Брахма Самхите, Господа Брахмы. Здесь у нас схема трансцендентного мира. Все наверняка видели.
Если кто-то не видел, можете посмотреть. Также, я думаю, у вас есть немного копий на распространение, да? Уже нет. Так или иначе, вы можете получить PDF, если вы очень хотите копию этой карты. Есть PDF, можно скачать. piobhakti.ru, bhaktibooks.ru. Речь идет о том, что вот этот духовный мир, который наше предназначение каждого из нас. Мы живем сейчас здесь, вот в этой вселенной в форме яйца, на 8-й планетной системе из 14, живем, и нам кажется, что мы счастливы. Это проблема. В этом мире невозможно достичь счастья. Точка. Великие авторитеты утверждают, как ни пытайся. Не пытаешься стать несчастным, все равно становишься. Зачем пытаться стать счастливым? Логично, что есть закон кармы, который повсюду действует. Я хочу завершить сегодня чтение Брахма-самхиты и продолжить Вриндавана Махимамрита, о сладостном Вриндаване. Что же такое Вриндаван? Мы говорили об этом несколько вечеров, а сегодня мы прочтем несколько стихов, завершающих стихов Брахма-самхиты. Итак, что же такое карма? Карма означает деятельность. Это закон, незыблемый закон материального мира. Если ты что-то совершил, то ты получишь результат. Что посеешь, то и пожнешь, говорит народ. Это называется карма. Кармические реакции означают результативные реакции, которые приходят за хорошие или дурные поступки, хорошие реакции за хорошие поступки, плохие за плохие. Когда мы что-то совершаем, мы создаем впечатление, называемое самскара. Самскара. Если мы видим объект чувств, мы можем быть прикованным к нему, это наш выбор, а можем пройти мимо, если это неблагоприятный объект чувств. Если мы соединимся своими органами чувств с этим объектом чувств, получится впечатление, получится самскара. И эта самскара привлечет нас к реакции. Мы должны будем опять встретиться в подобной ситуации с подобным объектом чувств. Правильно? Если мы, грубо говоря, дали кому-то в нос, то этот объект нашего удара придет в следующей жизни, и мы станем таким же объектом удара, мишенью. Если мы что-то избрали мишенью в этой жизни, в следующей жизни мы станем мишенью. Как бумеранг это работает. Вот и все. Скучно очень. Господа, весьма скучно в этом мире. Сплошная только карма. Поэтому бхакти бросает вызов карме. Метод бхакти. Метод бхакти очень радикален. Метод бхакти может уничтожить карму. Уничтожить, нейтрализовать. Мы говорили на днях на уровне тени воспевания святого имени. Нама Абхас. Мы воспеваем святые имена. Если мы это делаем без оскорбления, это называется Нама Абхас, то есть тень святого имени. Очень-очень могущественный уровень. Уже. Адвайта это уже видит во сне, правильно? Очень могущественный уровень. Поэтому, перейдя на уровень Намабас, о, мы становимся на финишную прямую. Очень скоро Намабас станет Шуддханамой. Очень скоро тень святого имени станет настоящим подлинным святым именем. Если мы сейчас скажем Кришна, давайте скажем 3-4. Кришна! Вы видели Кришну? Думаю, что нет. Про себя, по крайней мере. Я что-то стреляю, стреляю, холостой выстрел. Знаешь, ничего не происходит. Ну-ка еще раз. Может, что-то, может, мы не проснулись. А, 3-4. Кришна! Ну, это же Новый год. Он же должен явиться. Точно. Давайте. 3-4. Кришна! Где же ты? Подожди. Подожди. Господи! Где же ты? Он говорит, я здесь, как параматма. Пока только как параматма. Но со временем я явлюсь перед тобой таким, каков я есть для тебя. Гуру видит это в момент инициации. Он говорит, твой Кришна вот такой. Момент дикши инициации. Он говорит, твой Кришна вот такой. Расцениваю только так, как Враджендра Нандану Шьяма Сундару. Прекрасного юношу с флейтой, которую он прижимает к кустам. Только так о нем думай. Не как о Кришне в Двараке, не как о Кришне в Матхуре. Причем, не так о нем думай, как
думают Айшвария Бхакты, которые поклоняются в благоговении и почтении, что это Господь Нараян, и что нужно ему воспевать славу. Ом Намо Нараяная. И кланяться на Вайкунхе. Нет, не думай так. Нужно всегда думать, что это игривый мальчик, прекрасный юноша, который сводит с ума всех жителей Враджа, завораживая их своей несравненной красотой, своим непревзойденным искусством игры на флейте. Никакая другая аватара не играет на флейте, заметьте. У Кришны много мальчиков-пастушков, друзей. У всех у них есть флейты, у каждого. Заткнуты за пояс. У Баларамы тоже есть флейты. Он любит на ней играть, но он никогда не играет так, как Кришна. У Баларамы основное, как называется? Божок. Основная его профернале, основное его элемент, атрибут, да, это рожок, в элове рожок, вот, и он играет на нем. А Кришна тоже есть рожок, но он заткнут за пояс. Он на нем играет иногда, но это не ведущий инструмент, понимаете? У кого флейта, у кого рожок. Поэтому даже Баларама, понимаете, он, конечно, флейтист, но то он и Баларама, все искусство должен знать. Но флейта у него за поясом, запасной инструмент, а главный рожок. Вот тебе, пожалуйста, никто не играет на флейте, только Кришна. Вот. Поэтому когда-нибудь мы увидим Кришну такого, как он есть, такого, какой соответствует тенденции нашей вечной сварупы, нашего вечного духовного тела. Да? Этот потенциал у каждого в сердце вечно находится. Вот. Но всему свое время. Впрочем, в нашей власти сделать это время длинным или коротким, мы сами можем смотреть, как мы хотим идти. Поэтому давайте, как Гурудев нас учил, пощупаем свой пульс. Пум, пум, пум. Сколько ударов в минуту? Если у нас много энтузиазма, много ударов в минуту. Вначале этот энтузиазм может быть ложным. Вначале, когда мальчик идет в школу, он приходит из нее, выучив весь алфавит, в огромном энтузиазме. Он говорит: «Мама, папа, я знаю! А – это арбуз! Б – это бабочка! В – это...» Что-то вафли, вот, и так далее. То есть он все знает. Он все знает. Потом нужно писать в рабочих прописях. Вот, Дайя очень хорошо знает, что такое рабочие прописи. Она же умеет хорошо писать. Вот. И иногда бывает так, что прописи не идут. Ставятся кляксы и ставятся двойки. Поэтому мальчик приходит домой и говорит: ерунда эта школа, не буду туда ходить. Вот, и так далее, и так далее. Начинается подневольная жизнь, его ставят в угол, и так далее. Вот, поэтому энтузиазм сначала может быть зыбким. Но факт тот, что он есть, это очень хорошо. Поэтому Гурудев сказал: послушайте свой пульс и посмотрите, что показывает ваш барометр каждый раз. Вот, мы соприкасаемся опять с темой дисциплины ума, но мы держимся темы. Гурудев нам делал замечание тем ораторам, которые говорят сразу обо всем. Знаете, есть такие ораторы, говорят сразу обо всем. И Гурудев ставил их на место и говорил: «Don't speak beyond subject». Не выходи за пределы темы. Поэтому я должен вернуться. Так вот, мы говорим о карме. Карма – это всеобъемлющий принцип этого мира. Вот. И он действует сообразно времени. Потому что время – это всепожирающий агент в этом мире, всепожирающий принцип. Карма – всепоглощающий, время – всепожирающий. Вот как нас тут все поглощают да пожирают. Только и знай, как защищаться. Но защищаться не получается, потому что невозможно защититься от смерти, невозможно защититься от времени, невозможно защититься от кармы. Звездочка, внизу подпись: кроме методов бхакти. Остальными методами. Кроме методов бхакти. Вот. Это как плакат висит, знаете. Люди обычно не читают, что тут под звездочкой стоит. А у нас плакат такой, что... То есть повесили плакат, что невозможно защититься от времени, от кармы, от смерти. Стоит под звездочкой: кроме методов бхакти. Умные люди прочтут: ох, что это за бхакти такое? Сходят на сайт, узнают. О, оказывается, такой процесс, он может действительно растворить эту карму, уничтожить эту карму со временем. Вот, поэтому мы молимся каждый день, чтобы наше имя, которое мы повторяем, святое имя, постепенно стало чистым. Сперва как Нама Абас, который Адвайта уже видит во сне, а затем как Шуддханам,
чистое святое имя, которое Адвайта видит, когда он ложится спать уже всерьез ночью. Он видит Шуддханам, как он повторяет Шуддханам, и Кришна приходит к нему. Вот так. Поэтому мне один преданный сегодня сказал, я вот на этом месте видел кого? Кришну, да? Кого-то. Гурудева видел. Очень хорошо. Если такие сны, очень-очень удачливы. Значит, очень скоро Шуддханам придет в сердце. Очень скоро. Так вот, что же такое карма? Я хочу напомнить вам о Брахма-самхите, что это за произведение. Когда Шри Чайтанья Махапрабху отправился в Южную Индию, 6 лет он путешествовал, он в одном месте в Карнатаке на берегу реки нашел один ашрам, одну обитель брахманов, в которой они пели одну молитву. Шри Чайтанья Махапрабху услышал и был заворожен. Это была Брахма-самхита, глава 5. Вот эта глава 5 из 100 предназначена сейчас для нашей Земли. Потому что сейчас люди не на таком высоком духовном уровне, чтобы им было предназначено все остальное. Поэтому эта 5 глава содержит краткое изложение Галоки Вриндаваны, которую Адвайта уже видит во сне. Вот, итак, Господь Чайтанья услышал Брахма-самхиту, и он взял рукопись и переписал ее. Так он отправился с этой рукописью во Вриндаван. Брахма-самхита — это высшее писание по философии, высшее писание по татве. Высшее писание по татве. Если очень хорошо изучить Брахма-самхиту, будет твердое представление о том, что такое духовный мир, а также различные элементы этого материального мира и всего творения. Все они описаны в Брахма-самхите. Это как краткая энциклопедия. Меньше 100 стихов, и в ней полная картина мира духовного, материального. Каждый стих Брахма-самхиты — это как краткая статья из энциклопедического словаря, где излагается, что есть что и кто есть кто. Есть стих, где объясняется, как красив Кришна. Есть стихи несколько, где объясняется, как потрясающе действуют его энергии. Есть стих, который описывает безличное сияние Брахмаджоти. Есть стих, стихи, в которых описывается Господь Шива, Дурга, Майя Деви, иначе говоря, ее супруга. А вот стих, где описывается карма. Вот сейчас мы... Также Сурья, там, Солнце и так далее. Но вот карма описывается. И с помощью чего можно эту карму сжечь? Очень важный стих. Этот стих очень важно послушать тем людям, которые не знают, что делать с кармой. В наши дни многие люди хотят проделать диагностику кармы, ее улучшить и так далее. И начинают исследовать, о, мне вот это вот пришло за что-то, и поэтому я должен отработать это. А потом, как бы мне отработать получше, чтобы результат был не такой болезненный, и так далее, и так далее. Это похоже на миф о Гордии, помните? Гордиев узел. Он должен был что-то сделать с узлом, который никто не мог развязать. Он взял свой меч и просто рассек его, и узлу пришел конец. Вот это радикальный метод, это метод бхакти. Это очень важно знать. Метод бхакти настолько всемогущ, что его используют многие другие процессы. Его используют процесс кармы, процесс гьяны, процесс йоги. С помощью процесса бхакти можно достичь очень многого. Можно достичь на самом деле любого результата. Бхакти как драгоценный камень чинтамани. Чего не пожелаешь, то получишь в процессе практики. Но Гурудев учил нас всегда, желайте только духовного. Не желайте ничего материального. Мы будем слушать сегодня о прекрасной земле Вриндавана. На земле Вриндавана она состоит из прекрасных драгоценных камней чинтамани. Чинта означает желание. Чинтамани значит камни желания. Также кальпа врикша, древо желания. Мы можем, на них уже медитирует Дамодар, мы можем исполнить все наши желания. Сядь правильно, не спи. Мы можем исполнить позу лотоса, как батька сидит. Во, все, хорошо. Монахом хочешь стать? Молодец. Так, мы сможем исполнить все наши желания, если мы столкнемся с такими камнями. А эти камни — это Вриндаван. Ох, я забегаю вперед. Но Гурудев учил нас, не имейте материальных желаний. Древо желания.
чинтамани, драгоценные камни желания, исполнят эти желания. Поэтому, если вы вдруг чего-то захотите, знаете, во Вриндаване человек ходит, ходит, начинает скучать и думает, эх бы сейчас к морю, понимаете, эх бы сейчас, не знаю, куда-нибудь в сад с фонтаном, куда-нибудь. И вот дают ему эти философские камни, и море, и сад с фонтаном. Ну, а когда есть прекрасная атмосфера, то одному, конечно, скучно. Поэтому драгоценные камни желания дают ему соответствующее общество. Вот. Ох, мне это напомнило Гита Самсару. Знаете историю Гита Самсара? Знаете? Рассказывал вам Симхагрива. Ну ладно, я упомянул, хорошо. Это будет небольшое отступление от темы. Мы остановились на карме. Так вот, жил-был человек преданный. Звали его Кайлаш. Все сразу проснулись, так. Был Кайлаш. И он практиковал под руководством гуру. Гуру ему сказал, подожди. Повторяй святое имя и изучай Бхагавад-гиту. Так Кайлаш сидел в своей хижине, в своем баджана-кутире, изучал гиту. Но вот беда, пришла мышка и прогрызла гиту. Вот. У Кайлаша была книжка, книжка за мышку. Мышка прогрызла книжку. Вот проблема. Все начинается, казалось бы, с безобидного эпизода. Смотрите, все. Остановимся на этом моменте. Чик. Снимем этот кадр. Вот. Что дальше было? У Кайлаша был сосед. Вот видите, с чего начинается? Начинается с соседей. С соседями нужно дружить, как вы. Это самый, как сказать, беспроблемный храм в том смысле, что соседи ничего не говорят. Мы тут с ума сходим, соседи в полном экстазе. Наверное, у них похожая жизнь, что мы им не мешаем. Наверное, они тоже в экстазе в своем. Вот, anyway, в общем, этот сосед, он узнал. Ай, Кайлаш, как твои дела? Да все хорошо. Вот, только вот беда, знаешь, мышка книжку грызет. Каждый день я сплю, она приходит, Бхагавад-гиту начинает грызть. Что ж мне делать? О, не проблема. Знаете, тогда химических еще препаратов не было так много. Вот. Да и вообще в Индии не принято мышей убивать. Знаете, в Индии их ловят в мышеловке, но не убивают их. Во Вриндаване бросают в Ямуну. И они плавают себе, живут дальше. То есть исключают из Бриджабаси таким образом. Они плывут куда-то дальше. Но я думаю, они остаются во Врадже. Может, они из Вриндавана уплывают, но остаются, в общем, из храма. Их просто выгоняют из храма. Очень тактично. По-джентльменски выгоняют из храма. Вот. Поэтому мыши не боятся людей. В Индии они иногда садятся медитирующему садаку прямо на колено. Поэтому эта мышка, наверное, не подумайте, она была нахальной. Она была просто мышкой, ну, как сказать, духовной, имеется в виду, да. То есть она, видите, литературой интересовалась. Вот. Немножко гиту почитывала по ночам. Вот. Тоже Сукрити сделала себе немножко благочестивых заслуг. Но факт тот, что так или иначе проблемка образовалась, вот, и соседушка сказал, ой, ты знаешь, у меня вот кошка родила котят, вот лишний есть, я тебе дам, котика тебе дам, вот, и завелся у Кайлаша котик, вот, а котик, знаете, чем питается? Даже молодой кот, кошка, она питается мышками, вот, поэтому мышка скоро перестала грызть книжку, книжка была в безопасности, но вот появилась другая проблемка, что может прийти другая мышка. А против мышки уже есть кошка. А видать, мышек больше не было, и кошка стала мяучить жалобно, подходит, трется о Кайлашу, вот мешает медитировать ему, думает, что же мне сделать. Соседушка, слушай, вот, ну у него никакого мирского опыта нет, знаете, брахмачари, что он понимает, кошки, мышки, непонятно, что такое. Ну, соседушка, слушай, вот опять твой совет нужен. Знаете, соседушка, он все знает, он очень прозорливый, вот. Вот кошка совсем покоя не дает, что-то мне трется, трется, ты не знаешь, в чем дело? А, да, знаю, она голодная, конечно. Вот, поэтому, ты знаешь, вот у меня тут лишняя корова, нет, у моих знакомых, вот. Ты просто заведи себе корову, ты будешь доить корову, у кошки будет всегда молоко, у кошки будет спокойно пить молоко и ловить мышей, ты будешь спокойно читать Бхагавад-гиту, вот. Ну, просто небольшой хозяйский элемент. Корова, никаких проблем. Ну, держи ее тут в хлеву спокойно. Вот, ну, корова зажила у него, значит. Да, ну, корову нужно доить. Вот, ну, окей, значит, появился уже как бы ашрам, да? Ашрам, садана, доить корову. Встает Кайлаш, доит корову. Он так немножко, ну,
время отнимает у меня, это дойка там, еще заболеет, и не знаю, что с ней делать. Там, ладно, подоил корову, мышку покормил, ой, фу, кошку, простите, покормил, вот, мышек убил, вот, что, то есть съел кот, что делать? Ну так, он как-то думает, вот хозяйство появилось, как бы мне всем этим не досуг заниматься, мне шастру изучать надо, вообще книжку читать, и как бы вот, ну даже он совершенно не сведущ в мирской жизни, он думает, соседушка, слушай, посоветуй мне что-нибудь, вот, не знаю, что делать с этой коровой, а часть какого-то хозяйственного механизма вообще, мне эта деятельность чужда, вот как бы мне это дело, как сказать... Ну, ладить, чтобы не волновало меня так. Ай, хорошо, конечно, ты знаешь. Вот у меня на примете одна семья есть, а там такая молодая, красивая невеста. Вот давай я тебе ее сосватаю. Ну, у тебя же годы тоже хорошие уже. Ты подходишь как раз, вот тебе и жениться пора. И... Да, ну, мне Гурудев сказал быть брахмачари. Ну, какой, ну, понимаешь, ну, ты же... У тебя уже хозяйство есть, и корова, и все. Ну, как же, нужно, чтобы за хозяйством, по хозяйству кто-то, чтобы был. Понимаешь, корова есть, по хозяйству должен кто-то быть. Поэтому, ну, вот появилась хозяйка в доме, понимаешь, большой праздник. Вот, ну, теперь что, если хозяйка появилась, значит, что теперь? Нужно, ну, как-то, ну, хозяйка тоже, знаете, она поняла, что она вышла замуж за брахмачари, понимаете, что? За брахмачари выходит замуж, то, ну, сперва как бы все хорошо, вот, но потом, вот, она, как брахмачарская жизнь, ей сперва нравится, потому что все полный экстаз первый месяц, вот, потом первый месяц проходит, и она смотрит, ну, что-то у нас вообще дома пусто, и как бы украшений никаких нет, и чего-то вот надо еще, и, короче, она на него так смотрит каждый день, так, сперва просто смотрит, потом начала пускать полунамеки, потом намеки. Потом прямые фразы. Вот, и сказала Прабу, ну, как бы, может быть, ну, ты бы меня немножко бы как бы обеспечил, что ли, и так далее. То есть, так, знаете, ведическая система, не то, что у нас, ну, пошел работать, собака. Такого нет. Вот, то есть, ведическая система, сядь правильно. Да, так же, как дочка, все, должны дочке пример показывать, все, ведическая система, значит, очень-очень деликатно, дорогой Прабу, ну, вот я как бы чувствую себя некомфортно, и как бы вот, ну, немножко бы не обеспечил, как сказать, нужно то и то, ну, хорошо, ну, опять к соседушке пошел, знаешь. А ты знаешь, у меня вот тут друзья есть, у них тут выгодное предприятие, ты можешь с него проценты иметь, тебе ничего делать не надо, только иногда там прийти, отметиться, что-то руками пошерудить, и будешь иметь свой процент, хорошо. Но потом эта работа его так втянула, он стал пропадать, вот. Ну и потом пошли дети, как это естественное последствие вот, материальной жизни, появляются дети. Вот, так Кайлаш зажил в своем новом ашраме, так сказать, расширенном ашраме. На санскрите «стри» означает расширение. «Стри» вообще женщина. Вот она означает расширение. То есть, разумеется, ты расширяешься, если появляется «стри». Вот, поэтому Кайлаш живет, живет, живет. А изначальный предмет, книга Гита, пылится где-то за печкой, лежит. И он ее даже не достает. И тут стук в дверь, тук-тук-тук, приходит какой-то нищий странник. О, Гурудев, это вы? Да, Кайлаш, это я. Я пришел тебя проведать, посмотреть, как ты живешь. Послушай, а почему у тебя так много народу кругом? Я помню тебя уединенным брахмачари, жившим в баджана-кутире, а сейчас это уже не баджана-кутир, а баджана квартир. Вот. Живя дома, мы поем Рада Кунда Тата, Кунджа Кутир. Вот наша прекрасная баджана квартира. Вот. Но Кайлаш он не пел этих песен. Он позабыл о дхарме, он позабыл о баджане. Вот. Поэтому он только делал, он был очень потревожен. Вот. Ему нужно было ходить куда-то работать, смотреть за хозяйством, потом дети лезут один на голову, другой за шкирку тянет, третий за бороду, четвертый еще где-то, непонятно. Вот проблемы разные пошли. Вот. А тут Гуруджи пришел, боже мой, Кайлаш,
А как твое изучение Бхагавадгиты идет? Как твой баджан? Гуру понял, в чем дело, но он просто задавал вопросы, просто чтобы открыть его сердце. Кайлаш сказал: Гурудев, если бы вы знали, что на меня напало, на меня напала такая хандра, а почему? Это все из-за соседа, это он виноват. Сосед мне сказал: вот тебе кошка, сосед дал кошку. И вот с кошки все началось. Кошка за мышку, коровка за кошку, что еще? Жена за коровку, работа за жену. Вот так все пошло цепочкой. Поэтому Гурудев сказал: Кайлаш, ты совсем позабыл мои наставления. Я же тебе сказал изучать Бхагавадгиту. Так Кайлаш жил и сокрушался оставшуюся жизнь. В конце, я не помню, что там было. В общем, Господь у него все убрал, с его пути все иллюзии и все страдания. И так, в конце жизни он понял суть Бхагавадгиты. Понял суть Бхагавадгиты. Суть Бхагавадгиты в чем? Предайся мне, сказал Арджуна. Сказал Кришна Арджуне. Предайся мне. Манмана Бхава. Займи свой ум памятованием обо мне. Мад Бхакто, стань моим бхактой. Мадьяджи, совершай жертвоприношение мне. Мам намаскуру, совершай поклонение мне. Вот я говорю тебе это, поскольку ты мой самый дорогой друг. Гита — это Шаранагати Шастра. Шаранагати Шастра — это книга о вручении себя Господу. Поэтому если мы хотим вручить себя Господу и хотим быть свободными от иллюзии, должны изучить Бхагавадгиту очень хорошо. Поэтому вам задание на следующий раз. Изучите Бхагавадгиту под руководством Симхагрива Прабу. Вернусь, проверю. Окей. Шри Бхагавадгита Ки Джая. Так вот, это карма, господа. Вот то, что мы сейчас рассказали, называется, история называется Гита Самсара. То есть материальная жизнь, и корнем была Бхагавадгита. Так вот, Господь Брахма продолжает. Он говорит здесь о карме и как можно преодолеть ее влияние. Яствиндра гопаматавиндра махосвакарма бандануруупа палабаджа намата ноти кармани ниндрахати кинту ча бхакти бхаджам говиндамади пурушам тамахам бхаджами говиндамади пурушам тамахам бхаджами. Шри Говинда, Кришна, беспристрастно, что очень важно, раздает результаты кармических действий. И Индре, царю полубогов, и Индрагопте, Индрагопа, мельчайшее насекомое, невидимое даже вооруженным глазом, Индрагопа, очень-очень мелкое, доброе утро, насекомое, вот. Водичка есть, можешь попрыскать себе, если что. Вот, Индрагопа, мельчайшее насекомое, поэтому и Индра, и Индрагопа, и великий полубог, царь всех полубогов, по-гречески Зевс, тот же самый, который метает, мечет молнии. Вот, и Индрагопа, мельчайшее насекомое, получает ту же карму. Даже Брахма, автор этих молитв, не свободен от кармы. Когда придет время, он должен будет оставить свое положение. Вот. Но тот же Говинда может освободить нас от кармы, если мы будем совершать процесс бхакти. Вот в этом секрет. Ям крода кама сахаджа праная рибхити ватсалья моха гуру гаурава севья бхавай санчинтья тасья садришим танума пурете говиндамади пурушам тамахам бхаджами говиндамади пурушам тамахам бхаджами. Любые виды поклонения, даже в настроении вожделения, гнева, дружбы или любви возлюбленных, страха, родительской любви, замешательства, выражения почтения или служения, все равно ведут к исполнению желания того, кто поклоняется. Каждый, кто прямо или косвенно поклоняется Говинде, получает свой результат.
Это очень глубокий стих, очень много можно говорить. В Бхагаватам во второй песне есть стих Акама сарва кама ва, мокша кама удара дхи, тиврена бхакти йогина, джетам пурушам парам. Тот, кто яджетам, тот, кто поклоняется пурушам парам, верховной божественной личности, пусть у него есть кармические желания, нет кармических желаний, у него есть желание освобождения или нет никаких материальных желаний, он хочет только бхакти, он получает свои результаты. Понимаете? Поэтому есть много процессов. И в Гите Кришна говорит о четырех видах йоги. Карма-йога, гьяна-йога, дьяна-йога, бхакти-йога. Карма-йога – йога деятельности. Гьяна-йога – йога знания. Дьяна-йога – йога медитации. И бхакти-йога – йога преданного служения. Давайте рассмотрим. Карма-йога означает вручать результаты своей деятельности Кришне. Вот у меня есть сад, какой-то огород. И есть храм, да, как этот, например. Какую-то часть своего урожая я отдаю в храм, просто, бескорыстно, не желая никаких результатов. Часть я могу сам предлагать дома. Мы можем сами посмотреть, насколько бескорыстно мы действуем. Если есть желание результатов, труда, это называется сакама, карма-йога, то есть с материальными желаниями. Сядь правильно. Так, о, все. Да, вот так себе немножко. Во, все. Есть. У меня тут лейка есть, на всякий случай. Вот, хорошо. Полью, может, что вырастет. Разумно, добро, вечно. Тут человек сидит передо мной, меня тычет тосом постоянно. То, гляди, свалится на меня. Мучается человек. Но я не хочу его отправлять в свою комнату выспаться. Нет, не. Пускай помучается, ему хорошо. Anyway. Вот, то есть... Сакама – это означает с желанием материальных результатов. Акама – означает без желания материальных результатов. Все равно карма-йога ведет к бхакти, так или иначе. Поэтому Шрила Прабхупада Бхактивиданта Свами название главы 3 Бхагавад-гиты представил как карма-йога-деятельность в сознании Кришны. Оп. За это его здорово критиковали в свое время, но это факт, что карма-йога – это в принципе деятельность сознания Кришны. Это, по сути, то, что называется карма-мишра-бхакти, то есть бхакти, преданное служение, смешанное с желаниями кармических результатов. То есть, это очень знакомо нам, понимаете как? Немножко Кришне, немножко себе. Опять Кришне, опять себе. Количество процентов определяем. Понимаете? Это хорошо, но это все равно оставляет в материальном мире. В материальном мире. Вот. Но если мы хотим вручить самих себя Кришне, самих себя, понимаете, то это называется шаранагати, шаранагати. Поэтому я видел продвинутых преданных, которые порой, допустим, чтобы им что-то принять, какой-то просад, да, в дороге или где-то, им не нужно звонить в колокольчик и ждать 15 минут. Они просто это... Так вручают. Наш Гурудев, ему подносили что-то, он просто притрагивался, все предложено, понимаете? Почему? Потому что если ты сам предложен, вручил себя, совершаешь шаранагати, и тем более, если ты осознал свое духовное тело, то тебе не нужно ничего делать, потому что это все идет автоматом, это уже из духовного мира. То, к чему он прикасается, уже из духовного мира. Нашему Гурудеву подавали что угодно и кого угодно. И это уже было полностью трансцендентно. Я никогда не забуду один из моих первых даршинов Шрила Гурудева в конце 99-го года в Матхуре. После Картики, где я получил инициацию первую. Гурудев сидел на как полукрыше на третьем этаже Кешава Джагаудия Матха в Матхуре, возле своей комнаты. И многие-многие пришли, и западные преданные, и валом валили Матхура Васи, жители Матхура. Ох, в Матхуре у Гурудева было, наверное, 50 учеников, я не знаю сколько, очень много, может 20 тысяч, ну сколько там, очень много. То есть, если в Матхуре там под 500 000 населения, то хороших 20 или 30 тысяч были учениками Гурудева, так он был известен. Вот,
И ему несли просто там и младенцев там на благословение, там массу вещей там гуру. И он говорил со всеми, как отец, понимаете. Он знал, они не очень совершают баджан, но они Мадхурваси. Они жители Мадхуры. Гурудев их благословлял, Гурудев их слушал. А как твоя супруга, как твоя жена, как твоя дочка? Да-да-да-да. Как твое хозяйство? О, Гуруди Махарадж, да-да-да-да, у меня там то-то-то-то. И он все это слушает, понимаете. А потом западные со своими философскими вопросами, конечно. Мадхураваси, простые люди, приходят со своими бытовыми вопросами. А западная, конечно, там трехэтажная философия, порой серьезная. Вот. Вот, поэтому он... Это был последний день после Картики. Вот, и Гурудев уже был в Мадхуре, и ему давали много пожертвований. Он так в руке держит пачку купюр, понимаете? И я вижу, я понял, он это трансцендентная личность. Я был уже учеником, но я просто понял, что никакой привязанности вообще. Что рулон туалетной бумаги, что эти лакшми, но на самом деле это плохое сравнение. То есть он знал, что это очень священная субстанция, эти купюры. Понимаете, это лакшми, Шри Лакшми. Вот, поэтому он это принимал, и преданные давали ему, и Мадхурваси давали, один с другим, он так держит просто. Вот. И в то же время кто-то задает философские вопросы, и так далее. Вот это вот преданный, который полностью вручил себя. Конечно, Гурудев выше, чем просто Шаранагата Бхакта. Гурудев это даже выше, чем Парамахамса. Вот. Но это просто пример, да, разумеется, если это миллиардер, у него будет и $100, правильно? Вот, и поэтому Гурудев таков. Так вот, это пример для нас, И мы можем выбрать, какую бхакти нам практиковать. Так вот, как бы мы ни поклонялись Господу, Он всегда принимает наше поклонение, а лучших бхакт, высших бхакт, Он избавляет из сетей кармы. Куда же попадают те, кто избавляется из сетей кармы, постепенно осознав свое духовное тело, они попадают в духовный мир, обретя бхаву, а затем прему. Теперь давайте послушаем, что же это за духовный обитель, что же это за высшая планета Кришны, Голока Вриндавана, о которой говорит здесь Господь Брахма, и дальше мы почитаем о том Вриндаване, который проявлен здесь, в материальном мире. Послушайте эти прекрасные стихи, ими практически завершается серия молитв Господа Брахма, Брахма Самхита. Шрия канта канта парамапуруша калпа тараво, друма бумиш чинтама нигунама и таямам ритам, катха ганам натям гаманам пивамши приясаки, Чиданандам джоти парамапита дасватямапича, саятра кширабдхи сравати сурабхибьяшча сумахан, ниме шардакьо ва враджати нахиятрапи самая, враже швета двипам тамахамиха голокам итиям, видантасте санта кшити виралачара катипае. Я поклоняюсь этой священной обители Шветадвипе. Это еще одно название Брахма, еще одно название Голоки Вриндавана. Голока означает планета коров, Го. Также это планета гопов и гопи. Гопы – это пастухи и гопи – пастушки. Вы можете подумать, что это за сельский пейзаж? Это высшая планета Кришны. Кришна – это мальчик-пастушок. Он верховная божественная личность. Это вовсе не какая-то пасторальная сцена. Это высшее проявление его сладости. Трансцендентная богиня процветания, Лакшми, иначе говоря, гопи, постоянно с Кришной. Канта, канта. Кришна — это гопи канта, он возлюбленный гопи. Также он радха канта, он возлюбленный Шримати Радхики. Канта значит возлюбленный. Парамапуруша Калпатарава. Калпатар. Сонмы, древ процветания цветут там, давая сладостные плоды. Друма. Бумиш чинтама ниганама и тоямамритама. Обитель, испещренная драгоценными каменьями, исполнена высшего
блаженство, высшей амриты, высшего нектара. Катхаганам натьям, гаманам апивамши приясаки. В этой обители каждый звук — это песня, каждое слово — это песня, каждый шаг — это танец. Приясаки — лучшая подруга — это флейта. Гопи не могут понять, почему этот обычный кусок бамбука так по душе Кришне. Что сделал этот обычный кусок бамбука, говорят гопи, что Кришна прижимает его к кустам. И бамбуковые деревья очень гордятся флейтой Кришны. О, это лучший представитель нашего рода. Кришна его прижимает к своим устам, наполняя его нектаром. Нектар проходит через внутренности флейты, которая пространство, это пустое пространство внутри флейты, и выливается, разливаясь по всем мирам, заполняя все трансцендентные миры и материальные миры. Флейта, мы можем учиться у нее. Знаете чему? Шаранагати. Так же, как флейта Кришны пуста внутри, мы тоже должны быть полностью опустошенными перед волей Шри Гуру. Когда мы станем полностью пустыми, то есть наше ложное эго утихомирится, замолчит, намолкнет навеки, тогда мы сможем нести, чисто нести послание Шри Гуру и Гауранги. Я молюсь об этом сегодня, в первый день Нового года, чтобы я смог стать как флейта Кришны. Очень трудно удержаться рядом с Кришной для обычного садака. Не так просто. Напряжение очень высокое. Сколько ты сможешь продержать тяжелый груз? Сколько ты сможешь потом поставишь? Есть такие состязания, сколько кто продержит по времени тяжелый груз. Сколько ты можешь находиться возле огня? Минуту, две. Потом от сжения ты отскочишь. Пока твое тело не полностью духовно, пока ты не стал подобен куску раскаленного металла, который может быть в огне неограниченное время, доменной печи, пока ты обычный садок, трудно быть постоянно с Кришной. Мы знаем. Шрила Гурудев тоже знал, он говорил. Я знаю, вы сейчас в критическом положении, вы не можете быть постоянно с Кришной, вы не можете получить вкус. Я знаю, что у вас нет вкуса, но вы отрекаетесь от всего, от своих семей, от своих друзей. Оставляете материальные привязанности. Порой очень больно оставлять материальные привязанности. Но Гурудев сказал, я знаю, что это трудно, но все равно. Если мы будем это делать, очень скоро получим очень большую милость. Очень большую. И сомнений нет. Очень большую милость. Поэтому каждый выбирает свою скорость. Но Гурудев и вайшнавы говорят, идите быстро. Не задерживайтесь, не оглядывайтесь. Даже если случилась какая-то ошибка, не берите в голову. Конечно, сокрушайтесь, но не будьте как тот чиновник из рассказа Чехова, знаете. У Чехова есть один рассказ про чиновника, который пошел в театр. Пошел чиновник в театр, и был спектакль, или балет, что-то такое. И во время этого спектакля чиновник расчувствовался и чихнул. Причем так чихнул, что чихнул прямо на лысину генерала. Сидящему перед ним. Бедный чиновник не знал себе места от страха. Он извинялся, он прямо припадал к стопам этого генерала прямо во время спектакля. Сказал, ну хорошо, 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 не мешайте мне уже, не мешайте, не мешайте. Ваше превосходительство, хорошо, не мешайте, не мешайте. Вот. Но потом он не оставлял его в покое в антракте. Он не оставлял его в покое после концерта, когда уже генерал в гардеробе надевал шубу, тогда чиновник, подойдя к нему, вновь стал извиняться и раскаиваться, и чуть не бить челом, так генерал сказал, да оставьте же меня, оставьте! Вот. И тогда человек очень-очень опечаленный отправился домой, но не мог уснуть. А на следующий день он опять отправился к генералу на прием, сказал, ваше превосходительство, пожалуйста, пожалуйста, да что вы хотите от меня, безумный человек? Оставьте меня в покое. Чиновник пришел домой и помер.
Такой рассказ. Сядь правильно. То есть не нужно быть как такой генерал, понимаете? То есть, ой, я грешный, я падший, я что-то сделал, все плохо, и один локоть хочу грызть, не получается, второй хочу, тоже не получается, лучше мне сброситься с окна. Не надо, никогда, не надо. Никогда, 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 никогда. Вот. Поэтому... Вот, мы должны стать как такая, как флейта Кришны. Флейта Кришны. Если у нас не будет своих интересов, корыстных интересов, тогда никогда, никогда, никогда у нас не будет проблем. Что проблемы возникают из того, что у нас есть независимые от Кришны интересы. Эта обитель сияет сама, самосветящаяся. Солнце самосветящееся, но это на самом деле не так. Мы привыкли к тому, что оно светит само. Но откуда оно берет свою энергию? Савитур, да, как говорится в Брахма Гаятри. Она берет энергию, оно берет энергию от Кришны. А Шримати Радика – это изначальная энергия Кришны, его сварупа Шакти. Так вот, я склоняюсь поклонами, с поклонах перед этой Шветадвипой. В этой обители всегда, всегда, всегда льется огромное количество молока из вымени коров Сурабхи, и время отсутствует там. Время бросается в глаза своим отсутствием. На Голока Вриндаване времени вообще нет. Есть вечное, настоящее, которое незыблемое и которое углубляется каждое мгновение. Можете себе представить саморазвивающийся экстаз? Очень трудно. Очень трудно, потому что мы выучили, что вечных двигателей не существует, что даже есть какие-то вещи, которые похожи на саморазвивающиеся вечные двигатели. Это все ложь, неправильно, не может быть так. Сколько бы вода ни текла, все равно она остановится, и так далее, и так далее. Сколько бы ветер ни дул, все равно остановится. Но на Голока Вриндаване это не так, там все вечно. Нам трудно представить вечность, бесконечность. У нас это только умственные концепции, но там это высшая реальность. Поэтому все, что прикасается с вечностью, становится вечностью. Все, что соприкасается с вечным знанием, становится вечным знанием. Все, что соприкасается с вечным блаженством, становится вечным, нескончаемым блаженством. Шри Брахма Самхита Ки Джай. Вот, что же делать? Я очень несовершенно вам это изложил, так или иначе. Я существо ограниченное, но то, что Шрила Гурудев вложил в сердце, если оно вылилось, это моя удача, наша удача. Вот. Так, мы завершим сегодня чтение четвертой шатаки. Когда-то мы не завершили ее в Москве. Четвертая шатака. Шри Вриндавана Махимаврита, книги Шрилы Прабхадананды Сарасвати о величии Вриндавана. Здесь будет уже больше сладости, вы можете чуть расслабиться, будет очень-очень красиво, будет завораживающе, будет меньше философии, так что все сразу проснутся. Вот. Неужели найдется кто-то, пишет Прабхадананда Сарасвати Пад, кто откажется служить Шри Радхе Мурали Манахаре, вечно совершающим свои игры в удивительных рощах Вриндавана? Кто этот человек? Неужели найдется кто-то, кто откажется от высшей красоты? В начале Шримад Бхагаватам Шукадев Госвами говорит, что такой человек Пашу Гнат, убийца животных. Только убийца животных откажется слушать Шримад Бхагаватам. Пашу Гнат. Пашу Гнатович. Убийца животных. Жестокосердный мясник, он откажется слушать Шримад Бхагаватам. Даже Лакшми и другие богини не могут надеяться на служение лотосным стопам Шри Радхи. О, Вриндаван, благодаря твоему могуществу я жадно стремлюсь к служению ее лотосным стопам. Мы рассказывали вам на одной из программ здесь тоже, что вот это вот Лакшми и Нараяна, они покровительствующие божества Вайкунтх, планет духовного мира, которые трансцендентны, но они по положению ниже Галоки, ниже планеты Кришны. Вот. Лакшми Нараяна — это воплощение Радхи Кришны. Вот. Но Лакшми,
Она привлекается танцем раса. Она хочет стать гопи, но не может. Почему? Во Вриндаване есть одно место, называется Белвана. Напротив Вриндавана, несколько километров. Лакшми там со сложенными руками, вот так. Обычно Лакшми показывает благословение, вот так вот. Есть индийские плакаты, где Лакшми дает благословение, и с одной руки сыпятся монетки. Материалисты индийцы поклоняются ей, забывая о Нараяне подчас. Вот, потому что они хотят пейса, деньги, значит. Вот. И они поклоняются Лакшми, забывая о Нараяне. Это основная часть людей. Это вопиющее заблуждение. Нельзя поклоняться Лакшми без Нараяны. Иначе ты будешь обманут. Если ты хочешь материального, ты будешь обманут. Ты просто исчерпаешь свою хорошую карму и все. Вот и все. Все закончится. Поэтому даже Лакшми, она хочет стать гопи. Почему? Потому что она чувствует этот экстаз. Она чувствует это настроение. Она чувствует эту любовь, которую она видит, ей не свойственно. Ее любовь скована благоговением и почтением. Есть две реалии. Айшвария и Мадхурия. Айшвария означает величие, великолепие. Мадхурия означает сладость. Это две стороны одной медали. Одна немного шероховатая. Может быть, это внешняя сторона. Можно сравнить также с листком, который раскрывается. Внешняя сторона шероховатая, внутренность очень нежная. Так вот, внешняя сторона, она такая благоговение, почтение, все. Внутренняя она сладостная. Вот. Поэтому Лакшми, она видит, что она хочет стать гопи, она хочет танцевать с Кришной в танце расы, но она не может. Почему? Потому что Пурнамаси сказала ей, ты должна будешь стать обычной деревенской женщиной. Должна будешь лепить лепешки из коровьего навоза и клеить их на стены глинобитных хижин. А еще ты должна будешь, ну на это как бы Лакшми согласилась, ну ладно там. Скрипя сердце. Но еще ты должна будешь выйти замуж за гопу, за пастуха. Выйти замуж за гопу? За пастуха? Как я могу оставить своего супруга Нараяну? Как я могу оставить? Она брахмани. Она брахмани. Она представительница высшей касты. В одном из стихов Санатана Шикши, наставление Санатани Госвами, Шри Чайтани Махапрабху, сказано, что Кришна принимает только тех, кто в его же готре. То есть он мальчик-пастушок, поэтому он принимает только пастухов и пастушек. Если кто-то хочет служить Кришне, он должен быть пастухом или пастушком или пастушкой. Если это вацалья раса, то в родительской расе. Если это сакья раса, то в дружеской, как друзья. И мадхурия раса, как возлюбленные девушки-пастушки, гопи. Иначе не можешь служить Кришне. Даже слуги такие, как Рактак, Патрак, они тоже из того же сословия. Вот. Поэтому Лакшми на брахмане. Ну как она может служить? Представьте себе какого-то привилегированного царского жреца, да, заставь лепить лепешки из навоза или так далее. То есть это совершенно невозможно, несопоставимо. Но самое главное настроение. Настроение. Вот поэтому Лакшми, она со сложными ладонями смотрит в сторону Вриндавана, вот так, на расстоянии нескольких километров, и наблюдает, как за рекой, за Ямуной идет танец расы. Как Кришна играет на флейте, созывая всех гопи на танец расы, Лакшми на это смотрит на расстоянии. Поэтому даже Лакшми на расстоянии. О, глупцы! Куда вы пойдете, когда оставите обитель Вриндавана? О, некоторые глупцы не могут жить во Вриндаване, я один из них. Гурудев знал, что я глупец, поэтому сказал, езжай, проповедуй. Набирай сукрити, набирай заслуги, чтобы жить во Вриндаване. О, глупцы, говорит Прабхадананда Сарасвати, куда вы пойдете, когда оставите обитель Вриндаван? Куда вы пойдете? Что вы будете делать? Это равноценно тому, как засовывать свою шею в петлю. Действительно. Куда вы пойдете, когда оставите обитель Вриндаван? Труднодостижимую даже для богини удачи. Это высший обитель, источник трансцендентного нектара, всех достояний и преданностей. О, кто же может войти в лесные рощи Вриндавана, исполненные вечного блаженства, сладчайших любовных игр Рады и Кришны? Не проявив свою изначальную духовную форму и трансцендентные качества, никто не может пройти, факт. Никто не может пройти туда. Не пускают на КПП, не пропускают через границу материального мира. Многие йоги хотят пройти туда и не могут.
не могут избавиться от ложного эго. Не пускают. Самый тонкий, не звони. Самый тонкий элемент ложное эго не пускает. Вот. Я славлю царя всех лицов, Шри Вриндаван, обитель высочайшей трансцендентной любви, где блаженные игры Ширады и Кришны наполняют каждого изумлением, и где любой, кто войдет в этот лес, преисполняется удивительной радости, исходящей от вечно сияющей юной божественной читы. Рада и Кришна – царь и царица Вриндавана. Особенности гопи знают, что Радика – царица. Они отрицают тот факт, что Кришна – царь. Радика Вриндаванешвари, она царица Вриндавана. Бог любви, совершая прекрасное служение, дарует удовлетворение и счастье сердцам божественной читы, которая, затмевая своей красотой красоту золотого цветка чампака и голубого лотоса, каждое мгновение наслаждается любовными играми на берегу Ямуны в беседке из цветущих лиан. Просто медитируйте на этих двух юных возлюбленных, сияющих, как голубой лотос и золотой цветок чампака. Наслаждаясь трансцендентными вкусами чистой любви, своими озорными взглядами, звонкими голосами и удивительной красотой, они очаровывают удачливых гопи в этой сладкой обители Вриндавана. Преодолея исполненный вечных страданий океан трех гун материальной природы, три гуны знаете? Сатва, раджас, тамас, благость, страсть, невежество. Все, что покрывает материальный мир, входит вот в эти три категории. И все, что нас окружает, состоит из этих трех. Можете почитать Бхагавад-гите, глава 14, описание. Вот. Затем переправься через океан безличного брахмана и узри, вот на схеме, духовной планеты Вайкунхи. Познав блаженство Вайкунхи, оставь ее и отправься в высшую обитель Вриндавана. Где ты найдешь исполненную сладости лесную рощу Шри Радхики? Этому стиху в полной мере проследовал Гопа-кумар, о котором мы тоже упоминали, помните его? Если кто-то читал «За пределы Вайкунхи», хорошо, если нет, прочтите книгу Шрилы Гурудева, вашего Парам Гурудева, многих из вас, Шрилы Бхактивиданты Нараяна Мараджа, «За пределы Вайкунхи». Вы найдете там историю Гопа-кумара, мальчика, который проделал очень долгий-долгий путь. Это был юноша, вот. Но он начал свой путь с материального мира, он поднялся затем на высшие точки материального мира, райские планеты, и испытал на себе атмосферу всех обителей. Затем он попал на Вайкунху, выше, и, наконец, на Голоку Вриндавану. Затем своему ученику, мадхурскому брахману Джанашарме, открыл историю своей жизни. Вот так Джанашарма, благодаря милости Гопа Кумара, тоже попал на Голоку Вриндавана. Джанашарма ощутил на себе прикосновение ладони своего гуру и увидел себя мальчиком-пастушком. Так сперва Кришна принял Гопа Кумара, сказал: «Как я давно тебя ждал, мальчик-пастушок». Гопа Кумар, маленький пастушок. Вот. И затем Джанашарма тоже стал мальчиком-пастушком и тоже увидел Кришну и его друзей моментально. И отправился играть с ним. Если ты действительно разумен и желаешь обрести чистую любовь к Богу, тогда вечно живи в очаровательных рощах Вриндавана, где Рада и Кришна наслаждаются сладостью своих любовных игр. Как же нам там жить? Нам говорится, есть Вриндаван. Мы также знаем, что есть Вриндаван на земле, явленный Вриндаван из духовного мира, который ничем не уступает небесному, как трансцендентному Вриндавану. Мы можем съездить туда, слетать, мы можем посетить. Но если мы повторяем Хари Кришна, если мы искренне и желаем действительно обрести подлинный плод воспевания, высший нектар, бхакти, тогда наверняка с нами что-то произойдет во Вриндаване. Вриндаван – это очень особый обитель. Во-первых, мы сразу чувствуем, это наш дом. Во-вторых, сразу же, когда мы попадаем домой, с нами начинает что-то происходить. И это что-то указывает на
развития нашего духовного тела. Да-да. Сразу ты начинаешь ощущать, как тебя захватывают духовные эмоции, которых ты раньше не знал. Таков плод соприкосновения со священной землей Вриндавана. Сразу же у тебя в груди что-то начинает бурлить. Ты начинаешь понимать, что здесь можно достичь всего. Я удачливый парень, потому что в моей жизни так случилось. Все, что я получил во Вриндаване. Там я встретил моего Гурудева. В том же Вриндаване, ну, в Новодвипе, что то же самое, получил саньяс. Дальше судьба меня вела моим шикшигуру и так далее. То есть все было во Вриндаване. И каждый раз это была такая революция в душе. Каждый раз это было полное преобразование. То есть как ты взял свою систему и нажал кнопку рестарт. Каждый раз. Это было как новое рождение. Это очень-очень мощно. Обязательно, обязательно посетите Вриндаван. Тогда вы убедитесь в истинности этих слов Прабхудананда Сарасвати. Вечно живи, он говорит, вечно живи. Когда попадаешь во Вриндаван, ты понимаешь, что я здесь буду жить вечно. Что это высший обитель жизни, смерти и вообще всего. Так, с любовных игр. Да. Только самые удачливые души. Ага, мы это читали. Какую пользу могут принести ученость, аристократическое происхождение, добродетели, красота, богатство, милосердие, жертвоприношение, признание, слава, суровые епитимии, отречение, осознание абсолютной истины и поклонение Господу Вишну тому, кто не отдал свою жизнь и сердце обители Вриндавана, чья сладость сводит с ума даже Верховного Господа? Вы видите, здесь все описывается с точки зрения Вриндавана. Это высшая точка зрения. Так же, как в Шримад-Бхагаватам, все описывается с точки зрения Шуддха-Бхакти. Что бы мы ни рассматривали в этом мире, если это не связано с Шуддха-Бхакти, мы делаем поклон на расстоянии и проходим мимо. Если это не связано с Вриндаваном, поклон на расстоянии всем святым дхамам, Дварака, Айодхья, Рангам, Шрирангам, Бадарикашрам, что угодно. Если это не связано с Вриндаваном, Дандават Пранам, почтение на расстоянии. Мы отправляемся во Вриндаван. О, Вриндаван, я так удачлив. Я стал объектом твоей величайшей милости. Ты даровал мне удачу жить в твоей трансцендентной обители, удачу, о которой мечтает Господь Брахма, Шукадева Госвами, Санака Кумар и другие великие мудрецы. Этот дар вселяет в меня надежду, что в один из прекрасных дней я стану служить очаровательной, вечной, юной, божественной чете, сияющий великолепием золота и сапфира. Радика золотистая, а Кришна как Индранила, голубой сапфир. О, Вриндаван, ты подобен миллионам любящих матерей. Твою высшую трансцендентную славу вечно воспевают богиня Лакшми, Шива и сонма полубогов. Ты милостиво позволил мне созерцать твои просторы и даровал возможность жить на твоей земле, о чем мечтают все великие души. Теперь же, о Вриндаван, милостиво займи меня служением тебе. Просто счастливо поклоняйтесь Шри Шри Раде и Кришне, которая постоянно, увеличивая жажду любви друг к другу, исполненная вечной юности, сладости и красоты, затопляют обитель Вриндавана океаном нектара глубочайшего блаженства. Нисходя с Галоки, потоки трансцендентного океана сияющего нектара затопляют духовными лучами всю Вселенную. Поэтому мой Вриндаван кажется мне подобным лучезарной луне, освещающей все три мира. Так оно и есть. Лучезарная луна, которая освещает все три мира. Этот мир, состоящий из трех гун материальной природы, подверженный уничтожению, совсем не привлекателен. Послушайте еще раз. Этот мир, состоящий из трех гун материальной природы, совсем не привлекателен по сравнению с Вриндаваном. Поэтому мы стремимся к саду санги. Мы стремимся к общению с преданными. Где еще, кроме саду санги, мы услышим о бренности этого мира? Кто еще, кроме преданных, нам скажет, что этот мир не имеет ценности? Это же просто кощунство с точки зрения всех возможных материалистов. Что этот мир не имеет ценности. Какое оскорбление. Да как ты смеешь? Что пишут твои книги? А ну давай сюда.
Понимаете? Кто, кроме преданных, вам скажет, что этот мир не имеет ценности? Этот мир, да. Планеты духовного мира подобны светлячкам в темноте. Что я могу сказать? Эта земля Вриндавана своим ярким сиянием затмевает счастье всех других духовных обителей. Другие обители по сравнению с луной Вриндавана похожи на мерцающие маленькие звезды. Она затмевает своим... Смотрите, здесь показано. Все остальные как светлячки. Вот. Вайкунхи, даже Айодхи, другие. Они не идут ни в какое сравнение с Галокой Вриндаваны. Это подлинное духовное солнце, высшая планета Кришны. Радхи и Кришна. Если я стану равнодушным к земле Вриндавана, которая украшена отпечатками лотосных стоп Радхи, наполнена блаженством любви к лотосным стопам Шри Хари, что может быть более печальным? Мы печалимся по поводу материальных неудач, потерь. Но нет большей печали, чем разлука с Вриндаваном. Это нужно понять. Разлука с Вриндаваном — это высшая печаль. Даже если мне придется рождаться миллионы жизней, прежде чем получить человеческое тело, я готов рождаться вновь и вновь, но лишь бы оставаться на земле Вриндавана. Вриндаван очень особый обитель. Это своего рода зона. Зона. Да, это обитель. Каждое живое существо в человеческом образе, которое связано с Вриндаваном, если совершит ошибку, если такой человек совершит ошибку, он рождается кем-то, животным, насекомым, но на земле Вриндавана. Сколько во Вриндаване обезьян? Все больше и больше. Люди их кормят хлебом, магазинным хлебом. Они там в Севакунджи, это их земля, они там плодятся на глазах. Адвайта это уже видит это во сне. Вот. Почему? Потому что многие люди в саньяси и так далее совершают ошибки во Вриндаване, поэтому становятся обезьянами. Там становится еще кем-то, может, свиньями, кем-то, но во Вриндаване, даже насекомым, но во Вриндаване, понимаете? Что? Кем угодно, понимаете? Если человек хочет попасть на какой-то концерт, суперконцерт, вообще такой концерт, таких рок-кумиров, я не знаю, кого, дайте мне хоть дырочку подглядеть, пожалуйста, помните? Пролезали на такие концерты, да, я представляю. Дайте мне хоть подглядеть, хоть за кулисой постоять, хоть... Не знаю, благовоние поднюхнуть, что-нибудь. Но во Вриндаване, понимаете, во Вриндаване. Один брахман, молодой брахман, хотел попасть на киртан Господа Чайтанья, сядь правильно, который он являл в доме Шриваса Такура. Киртан Господа Чайтанья. Вот. И он попросил Шриваса, и тот его спрятал за занавеску. Этот молодой брахман остался за занавеской. И он стал слушать, как Шри Чайтанья Махапрабху поет, как стал подглядывать, как он танцует. Махапрабху спустя какое-то время сказал: «Я чувствую, что сегодня киртан не слишком глубок. Я чувствую, что настроение не идет высоко. Наверное, кто-то посторонний присутствует. Шривас, кто бы это мог быть?» «О да, мой Господь», — сказал Шривас, — «это вот этот юноша». И он отдернул занавеску. «Ты? Что ты здесь делаешь? Как ты сюда попал?» «О, он чистый, преданный, он целую жизнь пьет только молоко и ест фрукты. Что? Ты думаешь, только поглощая молоко и фрукты, ты можешь достичь меня? Отправляйся вон!» Он выгнал его. Но потом он почувствовал, что в сердце юноши произошло изменение, он пустил его в свой киртан, и так далее. Поэтому только квалифицированные души могут войти во Вриндаван, только квалифицированные души могут присоединиться к киртану Господа Чайтанья. Стыд и позор мне! Из-за сильной привязанности к мирской религии, мнению обычных людей и временным объектам этого мира, я упускаю возможность жить во Вриндаване. Мы можем жить во Вриндаване и уже принять прибежище там, получить долгую визу, а тем временем из нашей семьи поступает сообщение: «О, твоя мать умерла, некому позаботиться» и так далее. У тебя шафран, допустим, да? Значит, у тебя уже полный расчет с родственниками, поэтому ты не можешь о них и не должен даже о них позаботиться как надо. Что делать?
мирская религия начинает атаковать. Это дхарма, ты не выполняешь свою дхарму, как они говорят. Служение человеку – это служение Богу, то же самое. Вы вайшнавы, вы фанатики, вы бесчеловечные, вы говорите, что только Харибол, Харибол, Вриндаван, Вриндаван. Что это за религия такая? Это секта, да-да-да, еще какие-нибудь латинские термины в ход пойдут, понимаете? Тройные, тоталитарная секта, еще что-то, понимаете? Что говорит Прабхадананда Сарасвати Пад? Стыд и позор. Я слишком привязан к мирской религии. Я слишком привязан к мнению обычных людей, временным объектам этого мира, упуская возможность жить во Вриндаване. Лес Шри Радхики, драгоценный камень среди всех религиозных принципов, высшая цель жизни, совершенное место для искупления грехов и конечное прибежище для оскорбителей лотосных стоп великих преданных. О, вот это панацея от всего. Если кто-то совершил ошибки, грехи, оскорбления, живи во Вриндаване. Особенно Навадвип, который не отличен от Вриндавана, он избавляет от всех грехов. Есть место аппарата Банджана Пат, место, где прощаются все грехи, там, где наш Гуру, Парам Гурудев построил. Девананда Гаудиамата наш Гурудев построил. Кешаваджи Гаудиамат, дорогой друг, если тебе дорог Вриндаван, откажись от разрушающего общения с материалистами и оставь привязанность к этому материальному телу, которое подобно мешку с испражнениями. Правда, да, мой? Тебе хорошо, у тебя тело еще маленькое. Ты еще не знаешь, каково оно. Взрослые тебе расскажут, чего нужно беречься в этом мире. Спроси у мамы, она тебе скажет. Вот, она еще удачлива. Но я думаю, тебе уже неудобно немножко, да, в этом теле, да? Немножко как бы тесно, чего-то. Правда? Нет? Удобно? Все хорошо? Ты еще молодая. Вот. Поэтому только удачливые люди склоняются перед той великой душой, которая, живя во Вриндаване, всегда видит духовные тела, травы, кустарников и других живых существ Вриндавана, исполненная вечности знания блаженства, предлагает им с великой преданностью свое почтение. Все живые существа Вриндаване трансцендентны. Каждая травинка, каждый муравей, каждая букашка полностью духовная. Только самые удачливые личности проливают слезы чистой любви. При одном только воспоминании о звоне колокольчиков с лотосных стоп Шри Радхи, гуляющий в рощах Вриндавана. Вриндаван затоплен нектаром чистой любви к Кришне. Все движущиеся и неподвижные существа, живущие в этой обители, обладают изначальной духовной формой, которой также обладаешь и ты, о слушатель. Поэтому оставь все внешние обозначения, мирское общение, религиозный долг и, зная истину, вечно живи у лотосных стоп Шри Радхики. Вы знаете, почему нужно хорошо знать Бхагавадгиту? Потому что, твердо зная Бхагавадгиту, мы не будем больше делать ошибок. Сарва дхарман паритьяджамам экам шаранам враджа. Ахам твам сарва папебьо мокшайшиям имашуча. Те, кто в Исконе изучали, знают. Это вывод Бхагавадгиты. Оставь все виды мирской религии и предайся мне. Что значит мирская религия? Если мы практикуем Шудда Бхакти, и наш гуру сказал, да, ты можешь практиковать Шудда Бхакти, то ты можешь оставить все остальные обязанности. Это путь не для всех, это высшее наставление. Высшее наставление, таких как Арджуна. Но даже Арджуна, смотрите, он был воином. Кришна сказал ему, сарва дарман паритяджа, оставь все обязанности. Остальные предайся мне. Сможешь ли ты вручить себя мне? Это, конечно вопрос. Вот. Поэтому нам предлагается основной массе преданных просто взвесить свои возможности, прощупать свой пульс, спросить у своего Гурудева, что я могу делать сейчас. Гурудев, он всегда найдет баланс между нашим рвением, между нашим желанием и нашей реальной квалификацией. Никогда не нужно, как сказать, рвать и сжигать мосты преждевременно. В то же время нельзя просто жить и жить, как все люди, знаете. Нужно что-то делать постоянно, причем так, чтобы процесс работал и все было поступательно. Так.
Всем жителям Вриндавана так чистая любовь. Я, кажется, это читал, немножко потерял, где-то читал. Да. Когда же я буду жить во Вриндаване, погрузившись в великий нектарный океан любовного служения лотосным стопам Шри Радхи, его возлюбленного, полностью забыв о телесной концепции жизни? Ради того, чтобы жить во Вриндаване, я готов совершать миллионы грехов, я готов терпеть все ради достижения этой высшей цели. Смотрите, он готов достичь Вриндавана любой ценой. Даже совершать миллионы грехов, чтобы жить там. Понимаете? Да. Buy, borrow or steal. Покупай, одалживай или кради. Тремя методами езжай во Вриндаван. Это лучше. Вот. Это, конечно, аллегория, но шутка да с намеком. Это на самом деле не шутка, это подлинное его настроение. Но это не означает, что мы сейчас должны пойти ограбить банк, понимаете, что? Не означает, что мы сейчас должны пойти и там кого-то ракетнуть и что-то еще сделать. Я предлагаю свои почтительные поклоны всем жителям Вриндавана, которые безгранично счастливы и блаженны, которые безгранично преданы Шри Радхе и Кришне и безгранично прославляемы повелителями Вселенной, таким как Брахма и Шива. Я выражаю свое глубокое почтение птицам Вриндавана, которые плавают в духовном океане безграничного лунного света, которые безгранично прекрасны и безгранично погружены в чистую любовь к Шри Хари. В Вену-гите эти птицы сравниваются с мудрецами. Они сидят на ветвях неподвижно и порой начинают петь эти песни о Радхе и Кришне. Все, что сейчас поют там, павлины, кукушки, попугаи, другие птицы, это все о Радхе и Кришне. И Расика Вайшнава слышит это, они понимают их язык. Лесные рощи Вриндавана украшены трансцендентными цветами, деревьями и лианами. Перед входом в каждую рощу стоят ворота, украшенные великолепными цветочными гирляндами. Внутри этих рощ юные гопи украшают трансцендентные ложи очаровательными цветами, вешая над ними сияющие светильники из драгоценных камней. Лесные рощи Вриндавана насыщены сладкими звуками жужжащих пчел, трансцендентных песен, музыкальных инструментов, мелодичных трелей кукушек, где влюбленные попугаи цитируют божественные молитвы. Да, действительно так. Пожалуйста, медитируйте на светло-темную юную божественную читу, которой интимно служит сладкий ароматный ветерок, распространяющий благоухание цветущих деревьев, лиан и цветов по всему лесу Вриндавана. Недалеко от холма Говардхан, царя гор, находится сияющий океан трансцендентной славы, из которого исходит вечность знания и блаженства. Даже одна капля этого океана славы в миллионы раз превосходит сладость океана нектар. Внутри этого океана славы покоится бесценное украшение лес Вриндавана. Так прекрасно описывает лес Вриндаван Шри Прабхудананда Сарасвати Пад. Пожалуйста, кто-нибудь, покажите мне этот удивительный лес Вриндаван, который создает великое наводнение в бескрайнем океане жажды любовных игр Рады и Кришны. Кто-нибудь, проводите меня во Вриндаван. В обители Вриндавана, в роще золотых лотосов, прячется Шри Радха, сопровождаемая парящими в воздухе жужжащими шмелями. Когда Кришна входит в эту рощу, он начинает целовать золотые лотосы, ошибочно принимая их за лицо Радхарани. Наблюдая за ним, Радха, чтобы успокоить своего возлюбленного, выходит из укрытия, целует его и смеется. Шри Вриндавана Махимамритам Ки Джай. Мы будем продолжать читать. Пока я жив, я буду читать эту книгу. Вот. Сегодня такая смешанная лекция. И татва была, и раса, и философские принципы о Вриндаване. То есть философское обоснование того, что такое Голока Вриндавана, и что такое путь достижения Вриндавана, что такое карма-йога, другие виды йог. И также сладостные игры Рады и Кришны, которые проходят во Вриндаване, были описаны. Мы все это слушали сегодня. Сегодня праздничная новогодняя лекция. Она была длинной, много было сказано.
Теперь я хочу услышать вас. Вот, сегодня наша как большая, последняя большая программа, но завтра будет утренняя лекция, завершающая. Мы завершим чтение Упадешамриты, Шрилы Рупа Госвами, попрощаемся на этот раз. И я хотел бы услышать какие-то ваши вопросы, мнения, дополнения. Буду очень рад. Так, я очень благодарен вам, во-первых, Симхагриве Прабху, потому что ему принадлежит заслуга развития этой санги, замечательной санги в Уфе, которая нас поражает своими, как сказать, методами проповеди, очень успешными. Сюда приезжают постоянно наши саньяси, самые разные, у них есть свои ученики здесь. Санга растет, развивается. Вот. Единственная моя просьба, пожалуйста, делайте акцент на образование. Очень важно. То, что вы проповедуете широко, это хорошо. Есть столько мероприятий, очень хорошо. Некоторые вещи вы делаете, вообще никто не делает в нашей санге. Некоторые. Некоторым вам нужно еще поучиться. Вот. Но, по крайней мере, я очень рад, что такая сплоченная санга. И Уфа так быстро поднялась. Раньше был Стерлитамак, и все. В Башкирии больше толком ничего не знали. Все саньяси ездили в Стерлитамак, а я был переводчиком Парджани. Вот. После трехлетнего перерыва я снова здесь, уже в Уфе. В следующий раз я обязательно приеду в Стерлитамак тоже. Рамая не даст соврать потом мне. Вот. Махарадж, вы же говорили. Вот. И большое спасибо также стерлитамакским преданным, которые приехали, и другим, из Салавата, из Кумертау, и откуда еще? Октябрьска. Октябрьска, вот. Так что, окей, сейчас ваши вопросы. Вот. Если вопросов не будет, я буду спрашивать тех, кто спал. Окей. Просто Артемида. Ну так, конечно, что ты делал? Не готовил, что ли? Ну, это недолго. Давай быстро. Окей, Нанда Прабху. А огромное спасибо также Нандане Прабху за его героическое служение на кухне вообще. Такого кукинга я вообще давно не видел. Как это он? Такое ощущение, что у него 8 рук или сколько-то. Вот какая-то форма особая у него наверняка. Владеет мистическими силами. Если кто-то спрашивает про мистические силы в бхакти-йоге, вот вам Нандан Прабху, пожалуйста. Окей. Вопрос про Брахму, потому что тут такой как раз вот сочетается, что вот это Брахма Самхита, это же молитва Господа Брахмы. Да. А также вот мы слышали, что говорится, что мы бы в этой материальном мире были уже и Брахмой, и... И Индранилой. Да, Индранилой. Поэтому получается, как вот, если мы были Брахмой и возносили такие молитвы Господу, как мы могли упасть с этого положения? Почему? То есть мы не ушли, не... на Вайкунхе куда-то по окончании жизни Брахма, получается. Okay. Значит, нашему Гурудеву в утренних прогулках 8-го года, кто не читал, обязательно прочтите, скоро выйдут 9-го года прогулки тоже, задается вопрос. Гурудев, мы слышали, что живое существо, когда попадает в материальный мир, первое рождение, которое получает, рождение Брахмы. Гурудев сказал, нет, вовсе не так. Вовсе не так. Первое положение, которое занимает живое существо в духовном мире, Гурудев очень тонко это объяснил. Зависит от его склонности. Как бы это понять, определить? Кто-то получает человеческое рождение первое, кто-то животное, кто-то еще. Зависит от какой-то тонкой склонности. Вот, той души, которая выходит из Татаста Шакти, из взгляда Махавишну. Вот. В обычном смысле, да, чтобы стать брахмой, нужно сколько-то 100 жизней прожить идеально в арнашраме, потом столько-то жизней, чтобы стать шивой и так далее. Вот, но мы прошли через все формы жизни, это факт. Брахма, я не уверен, каждый был или нет. Я не уверен. Откуда? Гурдев просто на этот вопрос сказал, контрвопрос, откуда столько брахм-то? В одной вселенной один, знаете. А количество вселенных ограничено, сколько-то триллионов, я забыл число. Но триллионное число, то есть нулей, наверное, 10 или 12, сколько-то нулей число. Столько-то вселенных и столько же брахм. Поэтому не факт, что каждый был брахмой. Но все остальные формы жизни
прошли, это сказано. Поэтому, если кто-то был брахмой, почти как он обычно обратно становится человеком, очень хорошо Кришна может выполнить желание. Брахма хочет стать камнем, имеется в виду, он стал также холмом во Врадже. Вот, поэтому Кришна выполняет желание. Кришна выполняет желание, это общий ответ. Вот я не знаю подробностей, как и что. Но мне представляется, что не каждый становится брахмой, так оно и есть. Должно быть так. Окей? Еще вопросы? Ой, сколько рук сразу. Нандан, еще что-то? Mm-hmm. Да, это ты. Mm-hmm. Да, я мой. Ага. А почему брахма тоже поносит какую-то карму? Носит, не поносит. Почему у брахмы есть какая-то карма? Потому что, смотри, вот здесь он, брахма. Вот здесь на плакате. Вот он. Видишь? Ты мне ответь на вопрос, он в пределах материального мира или нет? Вот в этом черном пространстве. Он в черном пространстве или он выше? Он в черном пространстве. В черном пространстве. Значит, он первое живое существо в каждой вселенной. Это означает, что он живое существо, джива. Если он джива в этом мире, то даже у брахмы есть карма. Брахма живет 100 лет. Каждый год составляет 360 дней. А каждый день... Это 4 миллиарда 320 миллионов, помножить на 2, с ночью будет 8 миллиардов 640 миллионов. Вот такие грандиозные у него цифры, это его дни и ночи, но это его жизнь, которая начинается и кончается. Говорится, что Брахма — это Пуруша Аватара, то есть воплощение Кришны. Вот, но это может быть джива. Иногда джива может быть наделена энергией Кришны, тогда это Шакти Авеша Аватара. Но если нет подходящей дживы, тогда сам Кришна может стать брахмой. Может занять этот пост. Брахма — это пост. Пост. Вот так. То есть ответ на твой вопрос. Брахма, он живет в материальном мире. Он полубог. Полубог. А полубоги живут в материальном мире. Он великая-великая личность. Он лучший из полубогов. Но он все равно в материальном мире. Окей? Сарва, как Широмани? Аштасаки Широмани, окей. Хрибо? Когда мы слушаем Рафити Бхакти-йоги, да, попутно узнаем о том служении вспомогателям, как аскезы, да, служение Кадыши Деви, там, Читурмати, недавно узнал Паеврата. Вот такие вот аскезы, они предназначены для определенных личностей, для определенных ситуаций, или же они нам тоже подходят? Если подходит, для этого нужно благословение от старших преданных? Хороший вопрос. Да, значит, посты на Экадыши, поклонение Туласи, разные вещи. Паяврата, да, это откуда из... Вранмар, там, Шриман Бхагаватам, 8.16, там, Адити. А, ну нет. Гаудия Вайшнава этого не делает, насколько я знаю. Ну, то есть, мы выбираем то, что благоприятствует нашей вечной севе. Мы идем строго по пути Шудда Бхакти. И что касается Туласи, это очень важно. Очень важно, потому что Вринда Деви, она дает нам кунджа севу, вечное служение в кунджах Вриндавана, в рощах Вриндавана. Понимаете как? То есть мы держим курс на Шудда Бхакти и не сворачиваем, не отвлекаемся ни на что постороннее. Если что-то даже чуть-чуть отклоняется от этого курса, мы игнорируем. То есть мы как знаем, что это есть, там, почитаем, но не практикуем сами особо, строго. Понимаете? Тогда мы получим возможность служить в должном настроении. Мы не будем отвлекаться на постороннее. Потому что мы, допустим, не поклоняемся Лакшми Нараяне, мы не совершаем там и так далее. Разные-разные церемонии. Лучше совершать меньше, да лучше. И вот это меньше, минимум, который нам дает Гуру Парампара, это Вринда Деви служение, Туласи. Вот, потом молитвы Гирираджа Говардану, поклонение Говардану. Вот, это обход Говардана на картике и так далее. У кого есть Говардана Шила, очень могущественная личность. Вот, мы в Кришна Баларам также поклоняемся Йога Майе, божеству, древнее божество Вриндаване. Это оно здесь изображено, вот здесь вот. Йога Майе, Пурнамаси, очень могущественная личность.
Вот эти личности, они могут. Гопешвара Махадев, Господь Шива, Гопешвара Махадев. Вот эти личности, они очень могущественны. Они могут дать Враджа Бхакти. То есть мы принимаем все, что благоприятно для Враджа Бхакти. Если какая-то церемония, даже если это Шримад Бхагаватам, но она не связана напрямую с Враджа Бхакти, а в Шримад Бхагаватам масса вещей не связана с Враджа Бхакти, как, например, Пая Врата из первых 9 песней, то мы читаем, мы воздаем хвалу, мы прославляем Бхакти, но саму церемонию мы не применяем. Окей? Хари Кришна, еще вопрос? Вопрос. Хорошо. Вот еще один вопрос. Да. Угу. Когда, получается, Джива выходит из Махавишну, да, из взгляда, получается, да. У нее есть выбор? То есть она может же пойти в духовный мир сразу, да, получается? Да. Но она не идет, она как получается? Иногда идет, иногда не идет. То есть Гурудев говорит, что подавляющее количество джив все-таки идет в материальный мир при этом, татаста джив. Но определенная часть идет в духовный мир, вплоть до Вайкунтхи, на Галоку не идет никто. Из взгляда Махавишну на Вайкунтху только идут, выше не идут. Вот это вот. А есть возможность Вайкунтхи подняться выше, получается, на Галоку? Повысить квалификацию? Да. Нет, потому что у каждого есть тенденция сварупы. И Парам Гурудев наш в этом знаменитом разговоре вайшнавов, он уладил кажущиеся противоречия, он сказал, что подобно тому, как садовник сажает многие семена, на берегу реки разные деревья, но те же климатические условия, та же почва, та же вода рядом, тот же ветер, то же солнце. Из одного семени вырастает семя бамбука, из другого семя пальмы, из третьего семя горького овоща карела, вот, и из четвертого манго. И никогда из одного семени не может вырасти что-то другое. Таков закон материального мира. Также духовный закон твоей сварупы в том, что если у тебя сварупа на Галоке, ты никогда не пойдешь на Вайкунтху. То есть ты можешь там залететь, как вот здесь говорится, но ты не найдешь счастья. Вот то же самое жители Вайкунтхи, Вриндаван для них просто неинтересен. Хануман никогда не привлекается Кришной, только Рамой. Только Рама. Рама что-то скажет, даже подумает, он уже там. Вот поэтому у каждого свое место. И бывает так, что преданный приходит в движение Господа Чайтани и со временем переходит в другую сампрадаю. Это нормально. В Нимбарка сампрадаю люди идут, в Шри сампрадаю. Иногда, редко, но бывает. Вот, поэтому, ну, нет счастья и все. Поэтому даже вот если брать наш уровень, мы... То есть нашу практику, мы сперва могли пробовать какие-то другие процессы, потом прийти к Кришна-бхакти, правильно? Движение Господа Чайтаньи, если сразу захватывает, то наверняка сварупа на Галока Вриндаване, как правило, потому что Господь Чайтанья это дал, Враджа-бхакти Господь Чайтанья дал. Хотя среди его спутников были многие, кто были с других обителей, с других обителей. Например, тот же Мурари Гупта, Хануман, пожалуйста. Многие другие были спутниками его в других обителях. Окей, еще вопросы? Right. Какой мне наряд придумать для моих дорогих сонных друзей на первом ряду? Рамай? Хорошо. Сейчас можете задавать все вопросы, не только по теме. Ага. Как ученик должен принимать? Извини, пожалуйста. Также преданная, которая в электронном эфире, 17 компьютеров, вы можете задавать, дается вам сейчас время для ваших вопросов. На всех чатах, пожалуйста. Да? Как должен ученик принимать гуру? То есть, дикша, шикша, вообще, дикша, да? Дикша и шикша, дикшу. Угу. Хороший вопрос Рамак Прабу задал, конечно, это очень вопрос важный для всех. Очень такой тонкий вопрос сейчас, потому что всегда, когда великий ачарья уходит, да, некоторые замешательства, вот, и все хотят знать, а что нам сейчас делать. 3 года назад наш Гурудев вернулся в духовный мир. Сейчас много гуру, вот, и в нашей санге, и вне, но в основном, конечно, мы нашу сангу имеем в виду, что же нам делать с наследием Гурудева и так далее. Очень уместный вопрос. Прежде всего, помните три качества гуру, которые есть у него. Нужно знать вот этот стих прежде всего. Тасмат гурун прападьета джигьясу шрея уттамам шабде пареча нишнатам брамани упашам ашраям. Смотри шлокамриту.
Это определение трех качеств гуру. Вы мне сейчас напомните, какие они. Первое качество, кто скажет? Два внешних, одно внутреннее. Какое первое внешнее? Знание вед. Да, он знает веды досконально. Пурану, Упанишады, выводы из них. И может развеять все сомнения, ответить на все вопросы. Разрешить все противоречия его последователей, а также опровергнуть ложные аргументы оппонентов. Второе внешнее какое качество? Отреченность. Да, отреченность. Давайте хором произнесем первый стих Упадешамриты, где говорится о том, какими качествами должен обладать отреченный гуру. Вача вегам, манаса крода вегам, джива вегам, ударапаста вегам, этан веган невишахина дира, сарвам апимам притивим сашишят. Адвайта скажет перевод. Человек, который обуздал побуждение, ума. Вача вегам. Вача вегам. Вача. Побуждение речи, ума, побуждение языка, желудка и гениталий, может давать наставление всему миру. Да. Принимать учеников. Вот это вот внешние два. Значит, он знает веды и способен побеждать этих оппонентов и отвечать на вопросы, развеивать сомнения. И второе, он отречен от материального мира и имеет только духовные интересы и обуздал 6 побуждений. Но это могут делать также и имперсоналисты, допустим. Да, они тоже могут быть знающими, отреченными. Знание и отречение – два внешних качества. Кришны и, соответственно, чистого преданного. Вот. Но внутреннее качество, которое делает его гуру, какое? Ананта Кришна. Он познал Кришну. Он познал Кришну во всей полноте. Он познал Парабрахман. Он знает, кто такой Брахман, что такое Параматма, кто такой Бхагаван и его качество. Вот. А самое главное, он Расика Вайшнав. Вот это очень важно. Что значит Расика Вайшнав? Означает, раса, трансцендентное взаимоотношение с Кришной пробудилось в его сердце. Это означает, он черпает великое вдохновение, ощущая сладостные вкусы расы. Это означает, у него есть трансцендентное, так сказать, подключение. Да? В наше время люди космическое, все космическое. Да, космос это черное это. Тут космическое, да, вот трансцендентное подключение у него есть, понимаете что? Поэтому мы молимся Господу Нитьянанде. Вот, Рамай. Очень важно молиться Господу Нитьянанде. Вот. Нитянанда намастубьям премананда прадайне калохо калмашанашая джаннавапатайе намаха санкаршанакаранатояшай гарбодашая чапайобдишай шешасчесамша каласа нитьям нандакьярамам шаранам мамасту. Чтобы он дал нам подлинного гуру, чтобы он пришел. Потому что не мы приходим к гуру, важно понять. Гуру приходит к нам. Бава паварго брамато ядаба веч джанасья тархья чута садсамагама садсангамо садгато паравареши твоя джагете ратихи. Шримад Бхагаватам, помните историю, когда Кришна разбудил Мачукунду? Калаявана разбудил Мачукунду. Ранчор Кришна убежал, да, а Калаявана преследовал его. И он забежал в пещеру. В пещере лежал Мучукунда, который долгие годы сражался за полубогов и так устал, что полубоги ему сказали: «Дай, проси любого благословения, мы дадим тебе». Он сказал: «Хорошо, положите меня куда-нибудь, чтобы я спал, и так крепко, чтобы если кто-то прибежит, чтобы его, если очнусь, испепелю взглядом». Вот. Поэтому этот Калаявана, ракшас, демон, он прибежал в эту пещеру, где спрятался Кришна. Вот. И он думал, что Кришна там, а там спал Мучукунда. То есть Кришна там тоже был. Но Мучукунда его испепелил, а Кришна стоял рядом. Вот. Мучукунда его испепелил, и Кришна пришел, и Мучукунда его увидел, и он сказал вот этот стих: «Бава паварго браматоя даба ведж». Когда душе приходит время завершить путь в материальном мире, он обретает, такая душа обретает саду, сангу, понимаешь, как тебя, дай мой, понимаешь? Вот тебе пришло время уже
закончить свою жизнь в материальном мире. Вот ты получила садусангу с рождения почти. Понимаешь? С рождения ты в обществе преданных, поэтому ты удачливая душа. Вот это является симптомом того, что скоро мы завершим свой путь в материальном мире. Теперь важно молиться очень искренне, чтобы подлинный гуру пришел, и он обязательно придет. К искреннему преданному придет подлинный гуру, только к искреннему преданному, к неискреннему не. Если у нас есть материальные желания, Кришна нас обманет. Он нам пошлет гуру, который не полностью отречен, или не полностью знает, или он не видит Кришну, что-то будет недоставать. А вместо этого он нам скажет, ну давай делай свой бизнес, короче, а мне процент отстегивай. Знаете как, разные могут быть вещи. Разные могут быть вещи. Мы, наше поколение, 25 лет, мы знаем, разные видели варианты. Поэтому сейчас очень четко нужно знать гуру татву. И вот как раз это подчеркивал наш гуру дев, что гуру татву нужно знать очень хорошо. Наш Шрипад Шуддадвайти Махарадж, он написал хорошую книгу по гуру татве. Он собрал там много. Можете посмотреть. Вот. Но что касается расположения нашего сердца, если мы искренне, если мы подлинно молимся, плачем, наверняка Кришна услышит и пошлет подлинного своего представителя. Вот так. Смотря что мы хотим. Понимаете, этот процесс волшебный. Святое имя Чинтамани. Святое имя – драгоценный камень, исполняющий все желания. Поэтому если мы хотим бхакти, мы получим бхакти. Если мы хотим еще чего-то, мы… Ромай, ты ушел, автор вопроса. Мы получим что-то еще, хорошо. Автор вопроса удалился, понятно. Окей, Хари Кришна. Кто-нибудь, что-нибудь еще? Да, а вот рука там только поднялась, потом вы опять… Да, Индамати. Вопрос какой? Разные течения, направления духовные поклоняются разным полубогам. Угу. Какие-то у них там авторитеты есть и так далее. Угу. С нашей позиции получается. Может быть, ну, истинный гуру, если не подходит под эти параметры, о которых мы говорили. То есть получается ложный гуру, им очень много людей поклоняются. Что потом их ждет? Ох, нужно спросить тех, у кого ложные гуру были. Куда? Вот, у нашего поколения порой были ложные гуру. Значит, Индумати задала вопрос, во-первых, о других направлениях. Вот. Но мы в данном случае говорим о нашем, имеется в виду наш путь. То есть, Индумати, другие направления нас уже не волнуют. Куда они идут? Они идут, они остаются в самсаре, Ананда. Они остаются в самсаре, они остаются в круговороте рождения и смерти. Все, что они получают. Другие направления – это что? Значит, карма, гьяна, йога. Вот это другие направления. Или же это варианты бхакти, но это для мирских людей с материальными желаниями. Вот это, Господи, дай мне хлеба, масло, и вот еще по списку там колбасы, там еще много-много чего. Вот. Люди получают то, чего хотят, или не получают. Понимаешь, хочешь просить чего-то, простит Господь, говорит, прости, ты проштрафился, не заслужил. Господи, а что мне надо, чтобы заслужил? Если это мирская религия ведическая, принеси жертву Кали, там столько-то козлиных голов, там еще чего-то, тогда получишь. Вот и так далее, и так далее. Вот, но мы нет, у нас нужно четко понять, наш путь Шудда Бхакти, остальное нас не волнует. Понимаете? Вот это для себя выясните. Только чистое преданное служение. Что остальные делают, весь мир нас не касается. После серьезного изучения Бхагавадгиты у вас не останется таких вопросов. Поэтому в Гите, что Кришна говорит Арджуне, сарва дхарман паритьяджа, вот это вот. Дальше, что касается нашей линии. В нашей линии Шудда Бхакти, чистого преданного служения, есть садгуру и асад, две категории. Это просто правда, нужно сказать. Вот. Поэтому садгуру, смотрите, определение очень важно, вот это вот мы. Есть еще разные определения. В целом, если гуру, искренний вайшнав, который служит своему гуру деву, если он 24 часа в сутки занят бхакти, все окей. Вот.
С позволения Дикша Гуру, каждый ученик может получить Шикша Гуру. Тоже правда. Дикша, Шикша Гуру не отличны. Если Дикша Гуру считает, что сейчас ученик пока должен быть только с ним и никуда не ходить, это право Дикша Гуру. Наш Гурудев так говорил нам. Говорит, я считаю, что никто больше сейчас на земле не дает такой харикатхи. Окей, мы были с ним. Мы были с ним. Ваш Дикша Гуру может даже порекомендовать вам, вот я иду к одному возвышенному вайшнаву, пойдем со мной, послушаешь. Очень хорошо, пожалуйста, это ваш Шикша Гуру. Понимаете как? Вот, то есть нужно всегда развиваться. Бхакти — это вечное развитие, понимаете? Бхакти никогда не стагнация. Уж мы-то знаем, понимаете? Мы сегодня говорили с Симхой, с Рамаем, да, наше поколение. Мы знаем хорошо, понимаете, что такое, ты чувствуешь, нет развития, что такое, тебя посадили в банку, понимаете? Мы никогда не согласимся. Больше сидеть в банке, понимаете, быть членом, понимаете, какого-то духовенства, понимаете? Нет. Мы хотим быть среди святых, мы не хотим духовенства, мы не хотим постов, денег, мы не хотим, понимаете, что? Гурудеву приходили преданные, нереально. Гурудеву приходили преданные, говорили, задавали что-то, какие-то вопросы. Гурудев говорит, ты, говорит, должен найти чистого преданного. Говорит, я тебе не дам ни личного кабинета, ни денег, ни положения, говорит, тебе ничего не дам. Ты, говорит, должен найти чистого преданного. Понимаете, Гурудев был такой шутник. Ну, какой-то чистый преданный даст тебе то, чего ты хочешь. Человек думал, ты меня за дурака тут считают, что ли, уходил. Понимаете? Ну так. Люди с самыми разными желаниями, но удерживаются в линии шуддабхакти те, кто действительно не хотят ничего, кроме Кришнапрема. Надханам на джанам на сундарим кавитам ваджагадиша камая гдехор. Мама джан мани швари баватат бхакти рахай туги. Что говорит Господь Чайтанья в 4 стихе Шикшаштаки? Надханам, мне не нужно богатство. Наджанам, последователи, сундарим, красавец женщин, воспетых мирской поэзии. Единственное, что мне нужно, это джан мани, из рождения в рождение. Служить твоим лотосным стопам. Я готов перевоплощаться, no harm, не страшно. На последнем даршине, доброе утро, на последнем даршине нашего Гурудева в Москве, в Одинцово, после московского фестиваля, Гурудев был, как сказать, в undisclosed location, в неизвестном месте. Место было засекречено. Так или иначе, преданные узнали, одна преданная проникла туда, как-то договорилась с охраной этого комплекса и провезла 10 новых людей вообще на даршин первый раз. Вот. И потом она сама подошла к Гурудеву и начала брать благословение. Сказала, Гурудев, пожалуйста, сделайте, чтобы я в этой жизни, пожалуйста, чтобы в этой жизни, я уже, значит, в этой жизни, Гурудев смотрит, тысячи жизней. Гурудев, нет, я хочу сейчас. Это неправильный подход. Джанмани, джанманешвари, баватат бхактира хайтукитвани. Мукунда был один слуга Шри Чайтаньи Махапрабху. И он был какое-то время связан с имперсоналистами. Иногда к вайшнавам пойдет, послушает, иногда к адвайта ведантистам пойдет, послушает. Вот. И Махапрабху отверг его, сказал, я не хочу его видеть. Вайшнавы сказали, о, Махапрабху, пожалуйста, даруй ему милость. Нет, не хочу видеть. А Мукунда в то же время был очень-очень смиренным, он спросил через вайшнавов, Махапрабху, он спросил, спросите Махапрабху, когда он даст мне милость, когда я вновь увижу его? Махапрабху сказал, через миллионы-миллионы жизней. Ура! Сказал Мукунда, так скоро я увижу Махапрабху, всего лишь несколько миллионов жизней. Вот. Тогда Махапрабху увидел его смирение и простил его, хорошо, я сейчас тебе дам милость, вот так. Так что не нужно думать о своем счастье, это бхакти. Поэтому если мы бескорыстны, мы не хотим счастья для себя, ничего не хотим для себя, вот тогда мы получим садгуру. Поэтому, как Гурудев нас учил, давайте пощупаем свой пульс, проверим свой барометр, куда указывает нам, на какую погоду. На погоду смирения или на погоду стяжания богатств для себя. Чего мы хотим? Для себя или для Кришны? Действительно. Не беда, если мы привязаны сейчас. Важно то, что в сердце делается. Что в сердце делается. Что у нас занимает важное место? Согласно этому мы получаем Шри Гуру.
такой примерно ответ. Харибол. Да, Харишди. Мы упомянули просто про Махадева, про Шиву. Uh-huh. Такой вопрос был про Брахму, то, что мы все были когда-то, возможно, Брахмами. Uh-huh. А вы сказали, что когда-то мы и Шивой тоже. Нет, не когда-то, не когда-то. Значит, мы можем, совершая благочестивую деятельность, по-моему, 100 жизней в Варнашраме. Я просто не помню именно как. Но пробыв, по-моему, брахманом, да, столько-то жизней, мы можем стать брахмой. Потом, пробыв брахмой столько-то жизней, можно стать Шивой, вот что я хотел сказать. Вот. Шива тоже, Кришна может стать Шивой, или Джива может стать Шивой, очень по-разному может быть. Шива — это такая личность, на Шиваратре вы обсудите, вот, все только тху. Шивой нет, обычное живое существо не может стать Шивой, потому что обычного живого существа 50 качеств, а у Шивы 55. Просто на самом деле Шива — это изначально Вишну-таттва, Сада Шива. А Сада Шива он один? Сада Шива, вот он, здесь вот, Кайлас, вот это вот обитель Сада Шива. Это уже духовный мир получается, Кайлас? Да, это уже, видите, на границе, за пределами в Вираджи, после Брахмаджьоти. Вот сюда попадают самые благочестивые души, которые поклоняются Шиве. Вот так. Окончание своего вопроса прослушал Рамай. Окей, еще вопрос. Ага, Шачидеви. Ну хорошо, вот в этой книге божество Куладеви называют, обращают к ней, о Мать Вселенной. А в Йога Майя это? Ага. Да. Угу. Интересует, что значит Мать Вселенной. Значит, Йога Майя очень тоже сложная личность. Дело в том, что Мать Вселенной — это ее аспект Деви, Дурги, в целом. Но для преданных Мать Вселенной означает та, кто покровительствует Бхактам, которые живут в этой Вселенной. Вот так мы можем сказать. И даря им возможность совершать Бхакти под руководством Шри Гуру, Йога Майя их потом забирает из этой вселенной в духовный мир. Бхакты так рассматривают. А так как Деви, она дает результат материалистам. Также многие, кто поклоняется ей в настроении шакт, они говорят, что она там первопричина всего. Иногда она... Помните, в Джайвадарме появился этот шакта, который пел песню собственного сочинения? «О, Деви! О, Дурга Деви! Иногда ты проявляешься в мужских телах, иногда в женских. Иногда ты проявляешься, как Кришна, играющий на флейте. Иногда ты проявляешься, как Радха». Понимаете? Это они так думают. Но мы так не думаем, разумеется. Вот. Мы тоже шакты, имеется в виду. Шрила Прабхупада Бхактисиддханта сказал, мы шакты. Это означает, мы радхаиты. То есть мы подаем предпочтение радхике. Поэтому Пурнамаси тоже экспансия радхики, но с точки зрения расы она высший авторитет для всех гопи, вот это вот. Очень много, я не хочу много говорить. На нашем прекрасном фестивале Йога Майя, ох, какая катха звучала вообще. Ох, это был грандиозный фестиваль, были преданные из 25 матхов. Была конференция 4 дня, когда Пурнамаси Йога Майя возвращалась в свой изначальный храм. Потом пришли также наши Мадхава Марадж, Тирта Марадж. Вот, Бхакти Сарвасва Говинда Махарадж был, многие другие. Вот. Окей. Шри Кула Деви Йога Майя Ки. Очень рады, что Йога Майя сейчас поклоняется Гаудия Вайшнавы. Мы всех приглашаем вас зайти. Я как житель Йога Майя Мандира, там живу. Приглашаю вас, заходите к нам на Йога Майя Арати утром и вечером и вообще получить даршан. Мангала Махарадж, ученик Парам Гурудева, духовный брат нашего Гурудева, там служит, Йога Майя Пуджари. Вот так. Харе Кришна. Еще какие-то вопросы? Пожалуйста. Так, по вопросу от спящих друзей. Давайте, должны задать вопрос. Наряд. Уместный. Может, что проспали, так спросите. То есть, если джива из татаста шакти попадает в материальный мир, то есть и в человеческое тело, чем он занимается при отсутствии предыдущей кармы?
Материальная энергия обволакивает и сразу начинает диктовать. Вот она и занимается. Это как брахма, который попадает в темноте, начинает... Ну, понимаешь, вот попал ты в грязь, и чем ты занимаешься? Раньше ты в грязи не был. Понимаешь? Ну, конечно, по карме ты попал туда. Ладно, карму отключим пока из разговора. Но попал ты в грязь. Вот был ты чистым, а попал в грязь. Чем занимаешься? Барахтаешься, правильно? Очень простой ответ. Материальная энергия обволакивает, начинает диктовать. Начинает тебя, как сказать, вводить в разные ложные концепции, в двойственность. Ну вот и все. Отождествляешься с телом грубым, тонким. Ну, сразу начинаешь, и все. Я так понимаю. Окей, вопрос. Ю. Вопрос такой по поводу аппаратов. Такой, как бы, ну, грехом является, получается, оскорбление вайшнавов и преданных. И как вот избавить, если ты замечаешь, если я замечаю за собой такие явления, как можно с этим, ну, работать, чтобы избавить себя от этого? И как вообще можно? Ну, быть строже к себе. Всегда быть с вайшнавами. Потому что если появляются какие-то мысли критические по отношению к преданным, сами же преданные помогут. Кто еще поможет? Как говорится, клин клином вышибают. Поэтому если оскорбил вайшнава, только этот вайшнав простит и поможет. Если что-то подумал это об этом вайшнаве, ты можешь просто подойти и сказать: «Прабу, я вот что-то подумал не то» и так далее. Просто, ну, развить любовные взаимоотношения с вайшнавами надо. Не нужно быть завистливым и там что-то. Кто-то указывает на наши недостатки, мы очень благодарны, хорошо. Вот. Обычно, если человек горделивый и сильный, он не может стать преданным. Но если стал, бывает, что гордость мешает. Вот. Но я считаю, люди в этой части света очень смиренные по сравнению с, там, с другой частью, скажем. Довольно смиренные в целом. Люди, которые прошли такую дикую историю, так их рвали и метали демоничные лидеры, они в целом, как сказать, знают, что это мир, как сказал Шрила Бхактисиддханта Прабхупада, не место для джентльмена. Вот. Ну, что я хочу сказать? То есть, ну, это несложно на самом деле, что я хочу сказать. Даже контекст нашей жизни, да, может нам дать понять, насколько ценно общение с вайшнавами. Насколько вайшнавы наши лучшие друзья и так далее. Всегда молиться о том, чтобы быть с подлинными вайшнавами, тогда будешь с подлинными вайшнавами. Без проблем. Всегда быть очень позитивным, никогда не питать злобу, никогда не участвовать в какой-либо политике, да, отождествлении, мыслях разных, типа кто лучше, кто хуже, вот это все. Это все ведет к продолжение жизни в материальном мире. Все. Всегда быть с чистыми преданными. Если это невозможно по какой-то причине, сокрушаться, молиться о том, чтобы вайшнавы пришли, взяли меня во Вриндаван и все прочее. Окей? Кришна всегда увидит нашу молитву. Он никогда не останется безучастным. Он всегда поддержит каждое, каждое наше искреннее желание. Окей? Харе Кришна. Еще вопросы какие-нибудь? Сегодня последний вечер, и мы специально раньше начали, чтобы... Да, значит, я проверю наши электронные вопросы, если есть в аудитории, можете потом задать сейчас. Ух ты, сколько вопросов. Виджай, низкий поклон от московский Санди Дев, Сарасвати, Мадумангал, Вринда, это астраханского преданного Виджая Кришна. Арундати пишет: мои поклоны. Разве джива может стать Шивой? Это же две разные татвы. Да, правда, Арундати, мы... Это только что обсудили. Джива не может стать Шивой. Так думают шакты. Джива means Шива. No, not possible. Never, never possible. Так, что там у нас еще идет? Кто-то может... Подожди, я сейчас чат проверю основной. Плюс 7. Раз Джива может стать Шивой. Так, с наступившим все поздравляют. Желаю духовного процветания и смирения. Очень хорошее пожелание. Так, подожди, еще что-то у нас тут. Так, я проверяю все. Ага, скайп молчит, этот молчит, тот молчит. Хорошо. Что же,
Тогда еще вопрос из аудитории. Так, Гаурангхи Прия. Угу. Yes? Все-таки мы как мысли являются оскорблениями или нет? Потому что вы говорили, что в наш век Кали мысли это, ну, за мысли нам прощаются. Да, это правда, за мысли нам прощаются, но зачем плохо думать-то? Ну если подумается. Подумается. Но нужно, как сказать, что народ делает? Через левое плечо и перекреститься. То есть как таково это, ну, не сильно. Ну, прощает Господь, но просто зачем, если так подумать? Это неблагоприятно. Просто воспевать святое имя, сказать «Кришна, Кришна». Вот, ну, иногда ум впереди нас бежит, и потом «Рот, стой!» Ну, дисциплина ума. Поэтому я опять папе очень благодарен. Он мне сказал, прежде чем сказать, подумай, посчитай до 10. Прежде чем сказать, посчитай до 10. Не сказал — окей, подумал — хорошо, проехали, следующая мысль. Бывает. Чтобы мысли были хорошие, нужно просто строже садхану соблюдать. Ближе к сатве быть в течение дня. Вставать рано, в то же время достаточно спать. Хорошо наедаться, но не переедать. Понимаете? Называется баджана чатурья. Означает изощренность в баджане, искушенность. Искушенность в баджане означает, ты начинаешь с того, что достаточно ешь и спишь, но не переедаешь, не пересыпаешь. Искушен. Не искушенность, искушенность. Вот так вот. Окей. Еще вопрос. Окей. Ага. Видьянанда Прамух. Если позволите, я задам такой вопрос. Да. Я читал Бхактивинода Такура, Шри Чайтанья Шикшамрита. Да. И там он говорит, что тот, кто имеет очень сильную привязанность к Гауранге, его лилам, попадает на Шритадвипу. Тот, кто имеет очень сильную привязанность, ну, то есть Сварупа души, видимо, к Радхе Кришне, не попадает на Голоку. А тот, кто имеет привязанность к обоим, попадает и туда, и туда. Это очень интересное место. То есть получается две Сварупы. Две Сварупы, да. Гурудев говорит в прогулках о том, что... Я раньше слышал вот этот вопрос где-то. По-моему, Гурудеву даже задавали. То есть он говорит, что да, фактически две Сварупы. Просто там... Я еще уточнял, кстати, у нашего Мадхусудана Махараджа уточнял. Он сказал, что да, то есть две сварупы – это факт, но просто одна лила является ведущей. Как бы преобладающей. Да. То есть там ты в основном, понимаете, человек, очень грубый пример, я прошу прощения, человек работает на двух работах. Но одну он больше любит и там в основном и сидит. А на другую иногда заходит посмотреть. Там работает. Да. То есть грубый пример, извините, но нам так понятнее. Но какой-то больше, да? Да. Ну, то есть, можно сказать так, можно сказать так. Но, в принципе, это вопрос из серии, как наш Гурудев отвечал. Вот, говорит, как попадешь туда, вот увидишь. Любил отвечать. Я помню один бессмертный вопрос на русском даршане 7-го года на Говардане. Кто-то спросил, ладно, Промила спросила. Говорит... Вот, Гурудев, а вот в духовном мире, вот там по отношению, вот от Манджари, вот как они там, вот с распределением, как там обстоят дела, значит, какое служение распределяется, как вот. Вот, говорит Гурудев, как попадешь туда, вот тогда увидишь, как там что происходит. Да. Я хотел еще спросить, Павел, то есть нам сейчас еще рано слышать харикатуру, допустим, такую, как вот этой загадочной прекрасной планете Шичитами Шивитадвиты, о ней очень мало написано. Но очень много написано, конечно, о явленных лилах Махапрабху, когда он был здесь. Есть произведение Аштакали Лила Махапрабху. Почему? Нужно. Что касается Гауранги, все читать. Без ограничений, все читать. Читань Чаритамрита, там столько эзотерических мест. Рай Рамананда Самбат возьми, Боже. Как Махапрабху явил Рай Рамананде Расараджа Махабаву, Сварупу, Раду и Кришну. Никому больше он не являл. Такое место, Боже, Боже. Но это Махапрабху, поэтому мы читаем. Все равно читаем. Но вот Аштакали Лила Махапрабху, вот это, на мой взгляд, наиболее близкое описание того, что творится на Шритадвипе. Это есть на сайте hari-katha.org. На русском есть перевод. Но можете скачать. То есть это не качается, это в самом этом сайте, окей?
Харе Кришна, окей. Okay. Еще вопрос, пожалуйста, мы можем продолжать. Так. Можно вопрос? Да. Ну, бывает так, что наши братья, которые другой немножечко веры, по разуму. Конкретно про мусульмана сейчас хорошо задам вопрос, довольно агрессивно относятся к тому, чем мы занимаемся. То есть мы занимаемся тоже активным служением, и периодически получается так, что иногда у нас такие моменты. То есть, конечно, без каких-то острых, но все-таки приходится периодически с этими людьми иметь дело. Да. Каким образом лучше объяснить людям, которые, в принципе, принимают концепцию безличного, да, то есть Аллаха, то есть без места, без образа, каким образом можно на доступном языке объяснить им, при этом сохранив какие-то нормальные отношения с ними? Ну вот очень такой вопрос по горячим следам. Мы только что были в Турции с Саджаном. За 2013 год мы два раза с ним были в Турции, в феврале и в декабре. Турки такой интересный народ в плане того, что они очень ищущий народ. И многие занимаются йогой. Когда-то в 20-е годы у них был отменен шариат. И страна встала на светский путь развития после Ататюрка. Но сейчас, конечно, в обществе там такие ортодоксальные тоже есть. 30% населения, которые хотят в правительство попасть. Это просто контекст идет. Вот. Но люди иногда в проповеди, они не понимали. Вот когда я стал смело проповедовать уже на второй раз, второй приезд, уже когда мы подружились там со всеми, и уже как бы костяк преданных основных начал создаваться, я столкнулся, то есть я начал смелее проповедовать, и вот так я непринужденно говорил, как с вами сейчас. Вот. А некоторые люди были из приглашенных вообще зеленые. То есть там одна преданная ученица Дамодар Махараджа, она как, у нее какой-то центр эзотерический, и она там занимается еще массой вещей, помимо Харе Кришны. Anyway, в общем, она работает с этими людьми. И некоторые из них вообще не готовы были, то есть люди так... Я хожу в мечеть, там, и тут такие вещи. Я чуть-чуть им рассказал про Лилу Кришну, буквально чуть-чуть затронул, там, безобидное, так сказать. Мама Ишода, что-то. Вот. У них есть книжка «Варишка масла» на турецком. Вот. И что-то я упомянул, и вот у них не уложилось в голове. Поэтому это просто мой опыт. Что я стал, как я стал выезжать из этой ситуации? Я сказал им что-то по Брахмасамхите хорошее. Вот это очень полезно. Вы можете взять тексты Брахмасамхиты, да? Есть издание, допустим, с комментариями Шрилы Бхактивинода Такура, из Чайтаньи Сарасвата Мадхавы. Вы вообще можете это harikatha.org посмотреть, есть. Вы также можете, я знаю, Гурудева уже переведено и публиковалось, кажется, даже в аудиоварианте на радио Кришна, если не... А нет, там другая книга. В общем, я знаю, Брахма Самхита Гурудева уже переводилась, по крайней мере. Вот, и не знаю насчет каких-то временных публикаций. Но, в общем, вот по Брахма Самхите это очень полезно. Также есть на русском Бхактисиддханта Сарасвати такое объяснение. То есть Брахма Самхита это очень хороший мост между величием и сладостью. И величие у нас, конечно, объясняется, но оно все персонально, как вы понимаете. Вот, но как бы это мусульманам поднести, так же, как христианам, впрочем, вот, христианам чуть легче. Что мусульманам запрещено вообще о нем говорить. Можно просто, если у вас доверительное отношение с этим человеком, что очень важно, то есть если он вас будет слушать, при этом можно просто ему просто процитировать. На всякий случай санскрит, знаете, красиво звучит, что, мол, это писание у нас и так далее. И объяснить, насколько это возможно, как он, например, Адвайтам, Ачутам, Анадим, Ананта, Рупам, Адьям, Пурана, Пурушам, Навайова, Намча, Ведешу Дурлабам, Адурлабам, Атма, Бхакто, Говинда, Мади, Пурушам, Тамахам, Баджами. Вчера мы говорили об этом вечером, под Новый год. То есть, каким образом Анадвайтам, Ачутам, Анадим, Ананта, Рупам? Можно подвести человека логически, что Рупа есть, образ есть. Очень осторожно с этим. Хотя бы остановитесь на том, что он адвайтам, что он недвойственен, что он единосущен. Вы можете почитать 99 основных имен Аллаха, которые у них есть.
качества, что пишет их теология. И есть книги Бхагавад-гита и Коран, Айравата Прабу, давние. У вас есть? Нет. Скачайте Бхагавад-гита и Коран, есть. Вот. Тайное сокровище Корана. Тайное сокровище Корана. Вот. О, Видьянанда Прабху. Воплощение всего знания Видьянанда Прабху тоже. Обладает этим. Да. Он может, да, поделиться. Один даже Эфенди говорил, что вот это вот эти книжки Вишвана. Пять книг. И там одна книга описывает личность Аллаха. И когда он увидел Бхагавад-гиту, он сказал, вот эта книга и есть, Забур-книга. Забытая книга. Которая описывает личность Бога. Кто это сказал? Один Эфенди в Кабардино Балкарии, мне из Искон рассказывали, они туда ездили проповедовать. Очень ученые мусульмане. Ну, то есть, вот эти ученые, понимаете, тот Кави, Кази, который пришел к вайшнавам в Джайвадхарме. В Джайвадхарме вы можете посмотреть, когда Кази приходит в одной главе. Он последователь Махапрабху, так же, как его предок, Чанд Кази. Да. О, да, кстати, его Бхишикамса. Он сказал, то есть в конце вайшнавы задают вопрос. Вы вообще мусульмане? Да, мы мусульмане. Но вы ведь сторонники Махапрабху? Да, мы поклоняемся Махапрабху, понимаете? То есть это люди, которые преодолели этот барьер. Вот. У нас был кое-какой опыт, когда я жил в Англии, этого межрелигиозного общения, межобщинного общения. Были даже интерфейс, конфессиональные мероприятия, общие праздники искусств, несколько дней. И музыка, и драма, и художественное творчество несколько дней подряд. И христиане, и мусульмане приходили, и вайшнавы. Было очень интересно, но я пропускал, меня тогда не было. Вот, но это наш Вайшнава Махарадж организовал. Извиняюсь, еще вопрос есть? Махарадж, если позволите, я хотела немножко дополнить, вот в этом ключе, когда я тоже интересовалась в свое время глубоко, вот, насколько мне это позволяло, да, Коран, да, ислам, я тоже выяснила такой момент, что само слово мусульман в переводе с арабского обозначает преданный Богу. Тот, кто предался Богу в корне, да. И в Коране тоже нашла такое, 7-я сура, преграды, 180-й аят, там говорится, что у Бога есть прекрасные имена, что их нужно повторять, и кто их не принимает, тот проклял. Ох. И то, что вы упомянули, 99 вот имен качеств Бога, эта молитва называется Исмиазан. И там вот говорится, в этой молитве говорится Исмиазан, что 99, это не значит, что всего 99, это обозначает, что их очень много, и что и часть этих имена открываются через Писание, через часть открывается через пророков, часть открывается через ангелов, а самые основные, ну, самые сокровенные, знает сам только Бог. Вот там в этой молитве так говорится. Вот я когда... Окей. Очень ценное дополнение, спасибо. Окей, хорошо. В Турции мы не сталкивались с этим так, потому что народ там открытый, чисто, вот он более даже открытый, может быть, иногда, чем здесь. Да? Харибол. Если тут, слушая все вопросы, у меня попутные вопросы возникли. Если мы говорим о безличном брахме, да, это вот веды, да, ведическое писание, все, что касается этого развития. И если мы говорим об Аллахе, он же тоже получается безличный брахман, то же самое. То есть он, это как бы религия вписывается в веды, получается, так? Какое место занимает все религии основные? Православие, ислам и, значит, буддизм вот в этой схеме? Можно, да, окей, значит, это все упирается в Джайвадхарму, которую сейчас прислали из Москвы. Вот я хочу небольшой промоушен дать Джайвадхарме, потому что это не звучало. Значит, есть большая Джайвадхарма, Симхагрива Прабху привез, то есть прислал для вас. Вот, по 600 рублей том. Это книга на всю жизнь. Она выставлена, нет? Да. Выставлена. Значит, все приобретите. Да. Также в Джайвадхарме, в первой же главе и во второй идет, да, вот, ответ на этот вопрос. Хорошо, поставь.
ответ на этот вопрос. Почему у Гурудева была такая лекция? То есть, когда Джайва Дарма вышла в первый раз, в 2001 году, Гурудев в той зимой начал давать лекции по просьбе преданных по Джайва Дарме. Несколько лекций он дал по первой и второй главам, и они потом вошли в эту русскую ПЖД, как подлинная жизнь души, сокращенно ПЖД. Подлинная жизнь души. Вот. И там одна из лекций называется «Почему столько много религий?». Значит, есть три вида религии. Нитья-дхарма, первая. Нитья-дхарма означает вечный религиозный принцип. Это та религия, которая никогда не возникала и никогда не остановится, никогда не исчезнет. То есть это ведическая религия. Она возникает в различных местах, при различных обстоятельствах, когда люди к этому готовы. Иногда, когда начинает загрязняться, тогда какие-то аватары приходят, восстанавливают. Например, Шанкара потом пришел и ввел вновь авторитет ведической литературы. Затем уже пришли Рамануджачарья, Мадхвачарья, Господь Чайтанья. И веды вновь услышали, о них услышали все. Вот. Затем наймитика, дхарма. Наймитика от слова нимитта. Нимитта значит обстоятельство. То есть обстоятельственная религия, согласно месту времени обстоятельствам. Иногда люди не могут вобрать столько, сколько необходимо для того, чтобы действительно читать такие книги, как Гита или Бхагаватам. Поэтому приходят пророки, которые вводят им облегченную версию этого учения, того же учения. Поэтому тот же Иисус сказал, я бы дал вам больше, да не вместите. Вот. Поэтому, если человек не вместе, значит он не может понять атма-татву, концепцию души. Майя-татву и так далее. Даже концепция перевоплощения была из христианства изъята в свое время. Были сожжены апокрифы, император Константин, корректория, все эти вещи. Никейский вот. Собор. А? Никейский собор. Никейский собор. Вот, то есть, все было искажено. Вот. Парампара была нарушена. Но в принципе, в изначальном христианстве была идея перевоплощения, поэтому свидетельствуют определенные места в Библии. Вот. Но что я хочу сказать, что наймитика дхарма – это религия, которая возникает в определенных местах, месте времени и обстоятельствах, когда люди не могут быть ориентированы на вечные принципы все-таки, но им даются какие-то моральные принципы. 10 заповедей – не убей, не укради, возлюби ближнего своего, как самого себя и так далее. Вот. Это хорошие заповеди, это поддерживает мораль в обществе. Потом являются какие-то силы, коррупционное из общества, которое использует религию в своих целях политических. Ну вот и все. Вот тебе и обрыв этой связи с космосом, с трансцендентом. То есть нет, в космосе остаешься и перевоплощаешься. Вот. И, наконец, анитья-дхарма. Анитья означает не вечная религия. Это философия, которая противоречит изначальному учению вед. В чем суть изначального учения вед? Что существует Ишвара, Верховный Господь, существует Джива, его мельчайшая частица, энергия, и существует Майя, еще один аспект энергии, это иллюзорная энергия, вводящая Дживу, живущую в материальном мире, в заблуждение. Поэтому Джива должна отбросить иллюзию и отправиться к Ишваре, в духовный мир, утвердившись в своем духовном теле. Это правильная религия. Вот. Но в наймитика варианте она очень проста. То есть, ну что говорят христиане? Есть человек, есть Бог, а есть сатана. Отбрось сатану, иди к Богу. Все. Ну то есть, какая майя, как она действует, такая майя или сякая майя, понимаете? Как душа, может душа вообще живая? Они говорят, у животных нет души, Прабхупада это все время порицал. И так далее. Животных можно убивать, у них души нет. Вы помните беседа Прабхупады Бхактивиданты с вами с кардиналом Даниэло? Вот. Прабхупада вот этот вот мудру делал пальцем об стол вот так, жал просто так. Корова это мать? Кардинал, ну да, это мать. А убийство матери это преступление или нет? Ну, убийство, жизнь человека более важна, чем жизнь коровы. Вот. Ну, из Прабхупады. А что, корова это не душа? Ну, то есть, такие разговоры, понимаете? То есть, они могут не признавать иногда, что, допустим, у животных есть душа и так далее. То есть, разные искажения в Сиддханте уже встречаются. И анитья-дхарма.
И самый яркий пример – буддизм. Потому что философия пустоты, наш Гурудев говорил, это философия того, что все изошло из пустоты и будет пустотой после. Вот, поэтому я помню один документальный фильм, когда Советский Союз распался, я в Литве жил, литовские документалисты сняли один фильм про все религии. Вот, хороший фильм, вообще интересный был. И первым говорил Далай-Лама, первый. И первое, нет, первыми были кришнаиты, конечно, потому что был взрыв. После кришнаитов Далай-Лама сразу. Далай-Лама, первое, что он сказал, первая фраза. Как буддисты мы не признаем существование души. Опа, я аж просел, чуть не свалился со стула. Но это было действительно их сиддханта. Как буддисты мы не признаем существование души. Понимаете? То есть это скрытый атеизм. То же самое философия Шанкары, да, это искаженная ведическая концепция Веданты. Скрытый буддизм, Прабхупада говорил. Поэтому буддизм это анитья-дхарма, то есть нету этого треугольника, нету, он стирается. Это было необходимо в ходе истории для того, чтобы остановить насилие, потому что люди стали жертвовать животных массово, да, и в том числе коров, и есть мясо. Вот поэтому буддизм строгая ахимса, они все вегетарианцы были тогда. Вот. И они сказали, окей, значит, ничего нету, и должна быть мораль, очень хорошая мораль, этика. Тогда мы сможем, действительно, сказали они, прийти к пониманию этого шуни пустоты. Шуни-вад. Если они сказали, что ничего нет, и пустоты, и пустота везде, и души тоже нет, это значит, у человека тоже нет души, у животного тоже нет души, и все объединяются в этой пустоте, правильно? Нет, они говорят, все есть пустота. Это пустота, это этот ослепительный свет. Вот. Но Шанкара сказал, нет, Шанкара сказал, это Брахман. И он написал природу Брахмана. Шанкара просто напрочь отвергал. Там были совершенно смертельные дебаты, в дословном смысле смертельные, потому что Шанкар жил 32 года всего. И он выбрал, это Господь Шива. Господу Шиве сказал, Кришна, пожалуйста, введи эту философию Брахмана, Брахмавады. Введи эту философию, потому что так ты поможешь человечеству. Вот. Но Шанкара, он был в жестоких дебатах с буддистами. И в конце одного дебата по условию проигравший должен был войти в кипящее масло. Вот и Шанкара вошел. И так он ушел. Он как бы проиграл, и такой был конец. Как будто бы. Как будто бы, да. Все. Кришна, он великий волшебник, он может сделать все, что угодно. Но Шанкара в Джайва-дхарме, как только они слышат имя Шанкары, герои, они говорят, Шанкара, Шанкара, Сакшат, Дандават Пранам. Шанкара это гуру, все. Но его концепцию не принимаем, но его как гуру принимаем, потому что Шива. Шанкара значит Шива, понимаете? Ну вот так примерно. Еще, Мукунда, слушай, мы второй Новый год справлять будем сегодня? Да. Вы говорили о пустоте флейты, на которой Кришна играет. О, это сегодня. Другая пустота. Сегодня, да? Но это... То есть это не является основой вот этого буддизма? Нет, ни в коем случае. Ну как можно так подумать? Нет, это основа шаранагати. Пустота означает отсутствие ложного эго. Это отсутствие ложного эго. То есть ты никогда не думаешь о себе как о деятеле, никогда не думаешь о себе как об обладающем чем-либо, никогда не думаешь о себе как о независимом. Ты всегда думаешь о себе, как о Кришнадасе. Вот это вот. Окей, я думаю, нам время уже начать киртан. Последний вопрос, Видьянанда Прабху, ладно, завершите. Видьянанда Прабху, последний вопрос, вы дополните. Я слышал лекцию Гурудева, да, о двух Буддах. То есть, да. Бхагавата Будда, да. Это 11-е воплощение. Да. Это 9-е воплощение Кришны, да? Да. И был вот этот Сиддхартха Гаутама, да. Который был сыном царя и вовсе не был божественной природы. Да. И вот от Сиддхартха Гаутама как раз вот это вот ложное учение пустоты. Да. А Бхагавата Будда он проповедовал, насколько я понимаю, ведическое знание. Да. Все равно оно было очень окрашено этим. Вот. Но то, что мы сейчас видим, Гурудев говорил в Китае на одном даршане. Выяснялся этот вопрос в даршане в аэропорту. Есть русский фильм, кстати. Там Гурудев сказал, что да,
Сейчас в мире распространено вот это учение Сиддхарты. Учение Шакьямуни Будды. Да. А как нам относиться к Бхагавате Будде? Он же выше Ахимсы ничего не давал, мы говорим. Мы принимаем его, ну, как мы относимся к Шанкаре? Он тоже Шакти Вишаватар. Yeah. Ну вот, а Будда — это уже Лила-аватар. Лила-аватар. Ну, мы относимся как к Богу, но у Бога много разных целей есть. Понимаете как? Мы все равно должны праздновать его праздник. А вы знаете, есть в календаре, отмечается? Правда, не в нашем. В исконовском. В нашем тоже не бывает. Ясно. Хорошо. Окей, Шрила Гурудева ки джай, Шри Вриндавана Махимамритам ки джай, Шри Брахма Самхита ки джай, Шри Башкортостан Санга ки джай, Нитай Гор Примананде. Большое спасибо всем. Я еще раз проверю чаты, нет ли там вопросов. Шрила Гурудева ки джай. Так, ребята, по-моему, вопросов нету. Значит, наша следующая трансляция намечается из Киева. 5 и 6 числа мы объявим. И завтра последняя утренняя лекция здесь в 9 часов. Хари Кришна.